사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой Бог, Отец, полный любви и благодати, мы благодарим Тебя. 오늘도 저희들 한 자리에 모아주시고 주님의 말씀을 상고토록 은혜 베풀어 주셔서 Спасибо, 감사합니다. Господь, за Твою благодать, что и дал нам сегодня собраться вместе для того, чтобы разбирать Слово Твое Божие. 주님의 말씀을 귀 기울여 듣고 그 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 인도하여 Веди нас, 주시옵소서. Господь, чтобы мы могли внимательно слушать Слово Твое Божие и жили в послушании Слова Твоего. 이 집회를 통해서 말씀을 듣는 모든 사람이 주님 구원의 은혜를 깊이 감사하며 하나님께 찬송하는 시간이 될 수 있도록 은혜 베풀어 Дай благодать, 주시옵소서. Господь, всем присутствующим сегодня здесь, склонившим голову в своей молитве, для того, чтобы всем потом насладились благодатью своего спасения и жили в радости, славе Тебя. 오늘의 모든 시간도 주 성령께서 주장하여 И 주시옵소서. просим, чтобы сегодня Ты Духом Святым Божиим вел сегодняшний день. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 예, 성경 이사야 성경 40장 Давайте откроем 찾겠습니다. книгу Исаии, глава 40. Исаия, глава 40. 이사야 성경 40장 6절에서 8절입니다. Глава 40 Исаии, с 6 по 8 стихи читаем. Давайте. Голос говорит, возвещай, и сказал, что мне возвещать? Всякая плоть трава, и вся красота ее, как цвет полевой. Засыхает трава, увядает цвет, когда дунет на него дуновение Господа. Так и народ трава. Трава засыхает, цвет увядает, а слово Бога нашего пребудет вечно. 말하는 자는 마땅히 이렇게 외치라고 하나님께서 말씀하셨습니다. Господь говорит, что тот, кто должен говорить, вот так должен и возвещать. Кто говорит так, 말씀을 외치는 사람은 자기의 견해를 얘기하는 것이 아니고 и поэтому человек, возвещающий слово, он не высказывает свое мнение. 성경에 계시된 하나님의 뜻을 말하는 게 옳습니다. И будет правильно, если он будет выражать волю, которая описана в Библии. 여기 읽었던 6절에서 В 6 стихе 이제 прочитано. 말하는 자가 묻습니다. И вот говорящий спрашивает 내가 голос, 무엇이라 외치리이까? а что мне возвещать, о чем возвещать? 하나님이 이 말하는 자를 통해서 사람들에게 외치기를 원하시는데 То есть Бог желает, чтобы через говорящего человек возвещал людям. 가장 중요한 얘기겠죠. 아무래도 И, конечно, нужно говорить о самом важном, возвещать. 자, 모든 육체는 풀이요, Что всякая плоть – это трава, 모든 아름다움은 들의 꽃과 같다. и вся красота ее, как цвет полевой. 자, 풀과 꽃이 아름답지요. Да, цветок и трава, они прекрасны. 근데 아름다운 것도 오래가지 Но, к 못합니다. сожалению, прекрасно также надолго не длится. 중국말에 В китайском языке 10일 붉은, 그러니까 10일 아름다운 꽃은 없다 그러잖아요. нет такого цветка, который бы 10 дней был красивым. 자, 그래서 풀은 마르고 꽃은 시든다는 거죠. Значит, трава засыхает, а цветок увядает. 그러니까 유한하다 그 말이에요. То есть есть 유한하다. ограничения, 한계가 да, 있다는 есть 얘기예요. предел всему. 결국은 다 시들도록 돼 있는데 А в итоге все увянет. 사람들도 마치 이 꽃과 들의 풀과 같다는 거예요. И то же самое и люди, значит, схожи с этой травой и цветком. 근데 인생을 살면서 사람들은 자신들의 한계를 생각하지 않습니다. Но, к сожалению, люди, живя в этом мире, они не думают о том пределе, ограничении, которое будет когда-то у человека. 아마 죽음에 대한 얘기를 가장 적게 할 거예요. Наверняка меньше всего говорят о смерти. 자, 그런데 거기까지가 이 땅에서 우리의 개한 한계인데 Итак, мы доходим до этого, все равно есть предел нашей жизни до смерти. 우리 생명과 대조적으로 영원한 것이 있다고 얘기합니다. Но если сравнить с нашей человеческой жизнью, все равно есть вечность. 우리 하나님의 말씀은 영영이 서리라. И Слово Божие будет пребывать вечно. 그러니까 영원한 하나님의 말씀이 있기 때문에 Вот есть вечное Слово Божие. 우리가 짧은 인생을 살면서 가장 중요한 게 뭘까요? Что же является самым важным в нашей короткой жизни?
하나님은 하나님의 말씀을 듣는 것이 인생에서 가장 중요하다고 얘기합니다. А Бог говорит о том, что самое важное в жизни человека – это слушать Слово Его. 거리에 나가서 말해 보세요. 이렇게 Вот попробуйте так сказать, выйдя на улицу. 사람들뿐만 아니라 지나가는 개도 웃을 노릇이죠. То есть, если будем так говорить, то не то, что люди будут смеяться, но даже это будет и собакам насмех. 아무도 이 문제를 신중하게 생각하지 않는다 그 말이에요. Это говорит о том, что никто так серьезно не воспринимает вот эту проблему. 그래서 인생에서 지혜로운 자는 하나님의 말씀을 듣습니다. А мудрый человек в этой жизни, он слушает Слово Бога. 인간의 문제는 결국 하나님의 말씀을 듣지 않는 데서 비롯되는 거예요. И вообще все человеческие проблемы в итоге начинаются от того, что человек не слушает Слово Божие. 하나님을 제외한 인생, 하나님을 빼버린 인생을 살아갑니다. Человек живет так, что в жизни его Бог исключен, без Бога живет. 기초가 없는 건물과 같아요. Это схоже со зданием без фундамента. 자, 기초가 없는 건물은 반드시 무너지게 돼 А 있습니다. здание без фундамента непременно оно упадет. 어제 우리가 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라 그랬잖아요. Вчера мы говорили о том, что вначале сотворил Бог небо и землю. 하나님을 의식하지 않고 산다면 Если человек живет, не осознавая, что есть Бог, 어떤 영화를 이 세상에서 누리더라도 헛된 삶에 и какой бы 불과합니다. славы он ни наслаждался в этом мире, все это будет тщетою и бесполезно. 그를 기다리는 것은 영생이 아니고 영벌이 될 겁니다. Но его ожидает не жизнь вечная, а вечное наказание. 보통 사람들이 이렇게 살아요. И обычно люди так и живут. 야고보서 4장 보시죠. Давайте откроем Иакова 4 глава. 야고보서 4장 13절부터 4 глава Иакова с 13 стиха 17절입니다. по 17 стихи. Страница 172, с 13 и до конца. Читаем. «Теперь послушайте вы, говорящие, сегодня или завтра отправимся в такой-то город и проживем там 1 год, и будем торговать и получать прибыль. Вы, которые не знаете, что случится завтра, ибо что такое жизнь ваша? Пар, являющийся на малое время, а потом исчезающий. Вместо того, чтобы вам говорить, если угодно будет Господу и живы будем, то сделаем то или другое. Вы по своей надменности тщеславитесь. Всякое такое тщеславие есть зло. Итак, кто разумеет делать добро и не делает, тому грех». 매우 단순하게 얘기하면 Если очень просто сказать, 사람들은 돈을 많이 얻으려고 합니다. люди стремятся как можно больше денег иметь. 탐욕과 쾌락에 젖어 살기를 То есть 원합니다. человек хочет жить, да, увлекаясь всякими развлечениями, там, имея жадность, алчность. 많이 가지면 그것이 행복이라고 착각하는 거죠. И заблуждается, думает, чем больше ты имеешь, в этом заключается счастье. 오늘만 생각하고 사는 То 거예요. есть живут сегодняшним днем. 이 사람은 다른 도시에 가서 1년 동안 장사해 가지고 돈을 많이 벌겠다는 계획을 세웠습니다. Этот человек, он планирует, что поедет в другой город, да, и заработает много денег. 자, 문제는 뭐예요? А проблема-то в чем? 이 사람에게 내일이 있을까 하는 문제입니다. Вопрос в том, будет ли завтра у этого человека. 죽음은 언제 찾아올지 몰라요. Потому что мы не знаем же, когда смерть может наступить, да? 우리가 내일 그러지만은 Вот мы говорим завтра. 내일 아침 해를 내가 볼 수 있다는 보장이 아무데도 Ну, 없어요. ни у кого ведь нет гарантии, что я завтра увижу солнце. 이것이 인간의 한계거든요. В этом заключается предел человека. 이 사람은 내일 일을 너희가 알지 못하는도다. И сказано про этого человека, что ты не знаешь, что будет завтра с 너희 тобой. 생명이 어떤 특징을 가지고 있느냐? Вот чем характеризуется твоя жизнь? 인생은 잠깐 보이다가 없어지는 안개와 같은 존재라는 거예요. Ведь жизнь это такая штука, да, это схоже с паром, да, который является на малое время, а потом исчезает. 그런데 하나님 형상을 닮은 영혼이 있기 때문에 Но мы же созданы по образу Божьему, у нас есть душа, дух. 육체는 이 땅에서 잠깐이지만은 Плоть, да, она будет некоторое время на этой земле, временно. 내 영혼은 반드시 영생 얻어야 되고 Но душа моя должна непременно обрести жизнь вечную. 만약에 영생을 얻지 못한다면 영원한 형벌에 처해진다고 성경은 밝히고 И 있습니다. Библия четко говорит о том, что если не обретем жизни вечную, нас ожидает вечное 그래서 наказание. 사람들은 돈을 많이 벌겠다는 생각을 하지 말고 И вместо того, чтобы думать людям, да, как можно больше заработать деньги, 그보다 더 중요한 문제를 풀라는 얘기예요. нужно обязательно решить важнейшую проблему, чем
зарабатывание денег. 주의 뜻이면 우리가 살기도 하고 이것저것을 하리라 할 것이거늘 Если угодно будет Господу, и живы будем, то сделаем, и то другое. 이 땅에 살면서 인간에 대한 즉 나에 대한 하나님의 뜻이 무엇인가 먼저 아는 게 중요하다고 Здесь 얘기합니다. говорится о том, что прежде всего важно для человека, живя на этой земле, в чем воля Божья. 이것은 사람들의 관심의 대상이 거의 되지 못해요. Но, к сожалению, это абсолютно не является предметом для интереса для людей. 그 세상에서 잘 되는 자랑을 하는 거예요. Когда люди хвалятся успехом в этом мире, 이것은 허탄한 자랑이다 но 그랬어요. это написано, что это тщеславие есть. 한계가 있습니다. Поэтому есть предел. 죽음 건너가면 아무짝에도 쓸모가 없는 것들이에요. Это все это не нужно, да, ничего это не пригодится, когда человек умрет потом. 그래서 이런 자랑은 다 악한 것이다. И поэтому все это такое тщеславие, хвала есть зло. 사람이 선을 행할 줄 알고도 행치 아니하면 죄니라 그랬거든요. И так, кто разумеет делать добро и не делать, тому грех сказано. 여기서 말하는 선은 뭘까요? А что здесь имеется в виду здесь под добром? 주의 뜻대로 살아가는 것을 얘기를 하고 Здесь имеется в виду это жить по воле Божией. 가장 먼저 И прежде всего, самое главное, 사람이 거듭나는 거예요. это рождение свыше человека. 영생의 확신과 기쁨을 가지고 먼저 사는 겁니다. Это прежде всего, чтобы он жил, да, имея радость, да, то есть то, что у него есть уверенность в своей жизни вечной. 그 위에 다른 것들을 더하는 것은 괜찮아요. И после этого уже на этом ставить что-то другое, это допускается. 우리에게 시간이 제한이 돼 있다면 Если у нас действительно есть ограничения во времени, 가장 중요한 일부터 하는 게 맞잖아요. поэтому же правильно, когда человек начинает с самого важного что-то делать. 그래서 성경은 여러분이 동의하거나 동의하지 않거나 거듭나는 것이 가장 첫 번째라고 얘기합니다. И поэтому соглашаемся мы или нет, но Библия говорит о том, на первом месте самое важное – это родиться свыше. 거듭나는 사람에게 영생이라는 선물을 주시는데 Рожденному свыше человеку дается дар в виде жизни вечной, 영생을 얻지 못하면 결국은 영벌에 처해지는 а кто 겁니다. не будет иметь этой жизни вечной, в итоге окажется в вечном 그래서 어떤 наказании. 사람은 영생의 부활로 나오고 어떤 사람은 영벌의 부활로 나온다고 예수님은 И 말씀하셨습니다. кто-то говорит, что-то воскреснет для вечной жизни, а кто-то воскреснет для вечного наказания. 자, 어제는 하나님이 창조주이시다는 사실을 살펴봤습니다. Вчера мы рассматривали вопросы, что Бог является Творцом, Создателем. 충분한 증거는 아니지만 주님이 창조주라는 사실을 알 수 있을 만큼은 될 거라고 생각합니다. Конечно, мы не смогли привести достаточно большое количество доказательств, но я думаю, что это было сполна или вполне хватило для того, чтобы доказать, что Бог действительно Творец. 오늘은 성경을 통해서 하나님이 창조주이실 뿐만 아니라 역사의 통치자라는 사실을 함께 살펴보려고 Но давайте 합니다. сегодня через Писание рассмотрим, что Бог не только Творец и Создатель, но также Он тот, кто правит историей. 어제 우리가 함께 말했던 것처럼 성경은 역사적인 사실입니다. И как мы вчера уже проговорили, да, что Библия, она рассматривает исторические факты. 그래서 역사적인 관점에서 성경을 살펴보고 이것이 정말로 그러한가 생각해 보자는 얘기입니다. 판단해 보자는 Сегодня призывает, 얘기입니다. товарищи, с точки зрения истории рассмотрим, действительно ли Библия представляет истину, правду. Давайте вместе мы рассудим. 사실은 사람의 판단이 필요 없지만 Хотя на самом деле человеческое суждение тут не важно, не 현대를 нужно. 살아가는 많은 사람들의 마음이 다른 것들로 굳어져 있기 때문에 확인을 해보자는 Но 거예요. я почему призываю все же проверить, поскольку сегодня у нынешних людей сердца забиты чем только угодно. Да? 창세기 1장 Поэтому Бытие 1 глава, 창세기 1장 27절입니다. 27 стих, Бытие 1, 27. 같이 Вместе 읽어보겠습니다. читаем всегда. «И сотворил Бог человека по образу своему, по образу Божьему сотворил его, мужчину и женщину сотворил их». 사람은 하나님께로부터 왔습니다. Вот человек пришел от Бога, 자, 하나님의 형상대로 사람을 창조했다 и 그랬어요. Бог сотворил человека по образу своему, сказано, 자, 하나님의 형상대로 창조를 했다. по образу Божьему сотворил. 여기에 ин간의 특별함이 있고 인간의 존엄이 여기에 달려 있습니다. Вот от этого зависит, да, вот особенность человека, вот это величие, достоинство человека. 근데 거울 앞에 서 Ну, 보세요. вот представим, предстанем перед зеркалом, 하나님은 встанем. 나처럼
몸을 가지고 있는 분이 아니기 때문에 А поскольку у Бога нет тела такого, как у 하나님 меня, 형상이라는 게 поэтому образ Бога, 우리의 몸을 얘기하는 것이 아니라는 건 금방 알 수 вот 있어요. тут же можем догадаться, что подразумевает не плоть нашу, так ведь? 단순화시키면은 우리의 영혼 이렇게 말할 수 Если 있습니다. попроще сказать, здесь речь идет о душе нашей. 자, 사람은 하나님 형상대로 지음을 받았기 때문에 Поскольку человек создан по образу Божьему, 하나님의 특징을 나타내고 사는 거예요. значит, он живет, проявляя особенности или качества Божьи. 여러분이 아는 하나님은 어떤 분이에요? А вот Бог в вашем понимании какой? 성경에서 대표적으로 하나님은 빛이시라 그래서 Ну, как правило, 빛이시라. в Библии говорится о том, что Бог есть свет, 하나님은 Да. 거룩하시다 что 그랬어요. Бог есть, что Он свят. 그러면 사람은요? А как насчет человека? 거룩하게 죄를 짓지 않고 살기를 원합니다. 누구든지. Поэтому любой человек на самом деле хочет жить в святости, не согрешая. 아무에게도 배운 적이 없어도 Вот даже если ты ни у кого не учился, 착하게 살아야 된다는 건 다 알잖아요. то все знают, что нужно жить по-доброму. 이게 우리에게 있는 하나님의 형상 때문에 그런 거예요. Это все благодаря тому, что у нас есть этот образ Божий. 하나님은 사랑이시라 То 그랬잖아요. есть сказано, что Бог есть любовь. 하나님은 사랑 자체이셔요. Бог вообще есть сам 이 любовь. 하나님을 닮았기 И 때문에 мы схожи с этим Богом, 사람은 사랑하는 존재입니다. и поэтому человек должен любить кого-то. 남녀만을 사랑하는 게 아니에요. Тут не идет речь о любви только между мужчиной и женщиной. 사람들은 별 것을 다 사랑해요. Потому что человек, да, любит что-то, можно любить. 사랑하지 않으면 견딜 수 없는 존재가 Именно 사람입니다. человек не может жить без любви. 고독사라고 현대 사회 속에서 고독하게 죽어가는 사람들이 있다 В 그러잖아요. наше время говорят, что много людей, которые умирают в одиночестве. 그 사람들이 고독하게 죽는 이유가 А 뭐겠어요? почему они живут, то есть умирают в одиночестве? В чем причина? 사랑하는 존재인데 사랑하는 대상을 찾지 못한 То есть 거예요. он, человек это любящее существо, он не может найти для себя объекта любви. 어떤 Из-за 사람은 этого 낚시하는 것도 사랑해요. кто-то любит рыбалку, допустим, 어떤 사람은 또 사냥하는 걸 а 좋아하기도 кто-то 해요. обожает охоту. 대상이 생물이 아니더라도 무언가를 좋아하지 않으면 견딜 수 없는 게 Пусть даже объектом любви не является живое существо, но тем не менее у него есть 하나님의 такая 형상이 우리에게 있기 때문입니다. тенденция любить что-то, да, потому что есть образ Божий в нас. 정확하게 얘기하면 А если точнее сказать, 하나님의 일그러진 형상을 우리가 가지고 있는 거예요. то есть мы имеем, наверное, искаженный образ Божий 왜? 범죄로 из-за 말미암아서 нашего согрешения. 사람에게 문제가 생겼기 У 때문에 человека 그렇거든요. возникла проблема из-за этого. 그다음에 Затем, 태초에 하나님이 천지를 창조했다. если вначале сотворил Бог небо и землю, 사람은 무언가를 만들어내지 않고는 살 수가 없어요. то же самое человек не может жить, не творя что-то, 우리 создавая. 공원의 까마귀라든가 뭐 Если 비둘기 парки, 한번 봐보세요. посмотрите, допустим, на вот этих голубей там или на ворон, 뭘 만들고 살든가요? что они что-нибудь создают и живут. 기껏해야 둥지를 만드는 Ну, 정도. максимум, может быть, создают свои гнезда где-то. 다른 동물도 마찬가지예요. 보세요. Посмотрите и на других животных то же самое. 정말로 그들이 만드는 거는 То 제한적입니다. есть действительно, что они могут создать, это крайне ограничено. 근데 사람은요. А вот человек, 여기 한번 둘러보세요. посмотрите вокруг здесь. 이 작은 공간 안에도 사람들이 만든 게 수도 없이 많아요. В этом маленьком пространстве мы находим много того, что человек создал, так ведь? 그러니까 창조하는 무언가를 만드는 특징도 하나님의 특징이거든요. Поэтому от Бога он 하나님의 унаследовал 형상 때문에 그런 거예요. от образа Божьего что-то творить, да, человек. 그러니까 히브리서에서 И к евреям 집마다 지은이가 있다고 했습니다. написано, что каждый дом устрояется кем-то. 존재하는 모든 것은 그것을 만든 자가 있다는 거예요. Что все, что существует, говорит о том, что есть хозяин, кто 그래서 만물을 создал. 지으신 이는 하나님이시다 그랬습니다. А Бог сотворил все. 우리 눈에 보이는 것들 자연 세계 어느 것도 저절로 존재하는 것은 없어요. И поэтому видим нашим глазам, в этом мире природы нет ничего того, чтобы само собой появилось или существовало. 근데 사람들은 엄청난 거짓말에 속고 있어요. Но люди почему-то обманываются в огромной лжи, огромной ложью. 자, 마이크가 있고 Вот есть микрофон, 책이 있고 есть книга, 여기 물컵이 있고 есть чашка с 여러분 водой, 앉은 의자가 있고 есть скамейки, на которых вы 자, сидите. 어때요? Ну и как?
전부 다 만든 거잖아요. Они же все созданы, да? 자, Кто-то 눈에 сделал. 보이는 거는 전부 만든 И, 거예요. видимо, нашим глазам все это создано. 심지어 나조차도 엄마 아빠의 합작품이에요. Более того, я совместное творение моих родителей. 맞죠? Так ведь? 보이는 것은 전부 다 만들어진 То есть 거예요. видимое, оно все создано. 그러면 Видимое. 밖으로 나가서 Хорошо, тогда выйдя на улицу, 풀이라든가 посмотрим на траву, на 나무라든가 деревья. 이런 것들은 저절로 존재하게 됐을까요? Ну как вы думаете, они все само собой существовали уже? 우리가 발견한 기본 원칙에서 어긋나요. Ну нет, тогда мы будем отходить от основной истины, которую мы обнаружили. 보이는 것은 Ведь видимое 만든 사람이 있거나 창조한 자가 있는 겁니다. говорит о том, что есть человек, который это создал, есть Творец, там свой Создатель. 하나님이 창조주이시기 때문에 Потому что Бог есть Творец. 사람들은 Создатель. 많은 것을 만들어냈고 И люди многое что сотворили, много создали, 앞으로도 만들어낼 и в 거예요. будущем будут создавать. 문명이 계속해서 발전하는 것도 만들어내는 것 때문에 그래요. И почему у нас цивилизация без конца развивается? От того, что люди без конца что-то создают. 우리가 조금 단순하게 생각하면 А если попроще подумаем чуть-чуть, 사람이 하나님의 형상이라는 것은 쉽게 발견할 수 있습니다. мы легко можем обнаружить, что человек представляет собой образ Божий. 여기 사람을 하나님 형상대로 창조입니다. 창조. Вот написано, что здесь написано, что он сотворил Бог человека по образу своему. Именно о сотворении идет 우리 речь. 러시아 성경에서요. Вот если взять на русском Библию, 창조하다라는 단어는 조금 독특해요. а слово сотворение, оно как несет особенность какую-то, да? Это 없는 слово. 것에서 Сотворил, это 있는 значит 것을 만드는 거예요. из ничего что-то существующее 이거 сотворил. 사트베리치 동사를 씁니다. 러시아어 Вот поэтому в русском 성경에서. языке, как раз в Библии на русском, используется глагол «сотворить». 근데 소즈다치 동사는요. А вот глагол также «создал» 이미 есть. 존재하고 있는 어떤 것을 가지고 다른 것을 만드는 걸 얘기할 때 소즈다치라고 써요. Используется глагол «создать», когда уже что-то существовало, из него что-то создали. 그래서 창세기 1장을 읽을 때에도 Поэтому, читая первую главу Бытия, 동사가 есть глагол, 사트바리찌냐 소즈다찌냐 하는 걸 구별해서 읽으면 쉽게 이해가 됩니다. «создать» и «сотворил». Да, нужно уметь различать, да, и тогда мы легко будем понимать, о чем идет смысл речь. 자, 그래서 거기 보면 창세기에는 그 И вот как раз в Бытие 만들었다는 단어가 딱 3번밖에 안 나와요. 그러니까 사트바리찌가 3번밖에 안 вот 3 나와요. раза вы только встретитесь со словом «сотворил», 나머지는요 전부 а 다 везде остальное 소즈다찌예요. используется глагол, в основном глагол «создал». 그래서 뭐 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. 요거 이 동사 보세요. 뭔가 Обратите внимание на этот глагол «сотворил» вначале Бог небо и землю. 없는 것에서 있는 걸 만들었다는 Значит, 얘기예요. имеется в виду, что из ничего что-то создал, 그 다음에 сотворил. 21절에 보면은요. И в 21 стихе 모든 생물을 그 종류대로 창조했다고 돼 있죠. написано «И сотворил Бог рыб больших и всякую душу животных». 그러니까 1절은 물질계를 창조했다는 얘기고 И первый стих говорит о том, что Бог сотворил материальный мир. 그 다음에 21절은 뭘 얘기하는 거예요? А 21 стих о чем говорит тогда? 혼이 있는 생물을 만들었다는 Что 얘기예요. Бог сотворил живые души, да, где есть душа. 그러니까 지식, 감정, 의지를 가지고 있는 생물을 만들었을 때 Значит, и когда сотворились вот эти животные, у кого есть какие-то, может, особо какие-то свои знания, там, эмоции, душа есть. 그리고 나서 И затем 27절에 в 27 стихе, 사람을 창조했다 그럴 때 когда говорится о сотворении человека, 이번에는 영적인 인간을 창조했다고 얘기를 하는 거예요. 영적인 거예요. а теперь здесь речь идет о сотворении духовного существа. 그러니까 성경에서 창조하다라는 단어가 쓰일 때는 물질을 만들 때, 그 다음에 어떤 혼적인 생물을 만들 때, 그 다음에 영혼을 가진 인간을 만들 때 이렇게 딱 3번밖에 쓰이질 않아요. Поэтому в Библии, вот в первой главе, 3 раза используется глагол «сотворил», когда речь идет о сотворении материального мира, что-то связано с душой или
с духовного мира. 나머지 만들었다 동사는 전부 소주다지로 돼 있어요. Остальное, когда речь идет о создании, используется глагол «создать». 그런 차이점들이 좀 있습니다. Вот есть такая разница, обратить внимание. 하나님 창조의 절정이 바로 이제 사람인데 И кульминация всего творения Божьего является как раз человек. 하나님 형상대로 창조했다는 말은 놀라운 말입니다. На самом деле удивительны эти слова, что Бог сотворил человека. 자, 거기 2장 7절에 보면은요. Во 2 главе 7 стихе читаем. «И создал Господь Бог человека из праха земного, и вдунул лицо его дыхание жизни, и стал человек душою живою». 흙으로 사람을 지으셨다. Из праха земного, из глины создал человека. 자, 여기는 동사 어떻게 썼어요? Какой глагол здесь используется? 소즈달이죠. Создал, да? 있는 것을 가지고 만들었다는 Значит, 얘기예요. из чего-то существующего Бог 흙을 сотворил. 가지고 사람의 몸을 만들었다 그 То есть из 말이에요. глины, из праха земного Бог сотворил человеческое тело. 그 다음에 Затем 생기를 코에 불어넣으시니 사람이 생령이 и 되었다. вдунул лицо его дыхание жизни, стал человек душою живою. 자, 사람이 무엇이냐 그랬을 때에 Когда спрашиваем, а что из себя представляет человек? 자, 유물론자들은 뭐라 그래요? Вот материалисты, они обычно как говорят? 사람은 물질에 불과하다고 얘기를 Они 해요. говорят, что нет, человек представляет только материю, и все. 잘못된 Это 철학입니다. неправильная философия. Так? 그런 사람이 물질에 불과하다고 생각하면은요, Если считать, что человек относится только к какому-то материальному существу, 그런 사회 속에서는 결국 인간의 존엄을 발견하기가 어렵게 돼 и 있어요. в таком обществе очень сложно тогда обнаружить вот это величие или достоинство человека. 창조주 하나님은 친절하게 우리에게 말씀하십니다. А Бог-творец говорит нам очень дружелюбно, говорит нам, 사람은 몸이 있지요. что у человека есть тело, 근데 плоть, 더 중요한 것이 но 있는데 есть еще более важное, 사람을 살아있는 영혼이다 이렇게 얘기를 한 что 거예요. говорят про человека, что это душа живая. 그러니까 둘 다 중요해요. 몸으로 사는 것도 중요하고 영혼도 То есть обе 중요한데 стороны важны, да, чтобы человек жил и плотью, и душою. 정확하게 말하면 사람의 영혼이 훨씬 더 값어치가 있다 그 Но 말이에요. если точнее сказать, можем сказать, что на большую ценность представляет именно душа 이건 человека. 하나님 형상대로 지음을 받았기 때문이고 А это все потому, что человек создан по образу Божьему, 이것은 영원하기 때문에 그래요. и потому что это существует вечно. 우리의 몸은 А наша плоть, если взять, 짧은 시간 살잖아요. в общем, короткое время 뭐 живет. 기로에 на 한 этой земле. 100년짜리로 Ну, 살잖아요. максимум где-то 100 лет человек 그러니까 живет. 우리는요 100년짜리 몸이 있는가 하면은 영원히 존재하는 영혼도 있어요. И поэтому, если мы имеем тело ценой 100 лет жизни, да, тогда есть у нас еще вечная душа. 몸이 있다는 점에서는 다른 동물들과 다른 점이 없어요. То, что мы имеем плоть, мы ничем не отличаемся от других животных. 그런데 영혼이 있다는 거 Но то, что есть душа еще, 이것이 사람의 근본적인 탁월함이고 차이점이에요 это 동물들과의. есть как раз особая отличительная черта, да, вот то, что мы отличаемся от животных. 그래서 하나님은 사람을 살아있는 영혼이다 И 그랬어요. поэтому Бог сказал про человека, что человек – душа живая. 이게 매우 중요한 Это очень 표현입니다. важное 그래서 выражение. 영혼이 훨씬 중요하기 때문에 А поскольку душа намного важнее, 몸은 몸의 욕구가 있어요. у плоти есть свои требования. 뭐 잘 먹고 잘 입고 Это 편안하게 хорошо 쉬고 питаться, 그러면 хорошо 만족해요. одеваться, отдыхать, и тело будет этим довольно. 근데 내 영혼도 욕구가 있는 Но 거예요. также душа у нас имеет свои 내 требования. 영혼은 거듭났을 때 비로소 만족해요. Душа будет испытывать удовольствие только тогда, когда рождается свыше. 왜 거듭나야 되느냐 하는 문제는 이제 곧 얘기하겠습니다. Вот я затронул вопрос, почему мы должны родиться свыше. 창세기 3장 Бытие 3 глава, 창세기 3장 1절부터 с 1 стиха по 5절까지입니다. 5 будем читать вместе. Змей был хитрее всех полевых. 죄송합니다. 여기를 먼저 좀 А 읽어봅시다. давайте сначала вот следующий прочитаем. 창세기 2장 15절 15 стих 2 главы. «И взял Господь Бог человека и поселил его в саду Едемском, чтобы возделать его и хранить его». 에덴 동산에 첫사람 아담과 하와를 살도록 하셨습니다. То есть Бог поместил первых людей, да, Адама и Еву в Эдемском саду. 그리고 명령하셨어요. И заповедал 자, Господь Бог. 16절 17절 같이 읽어보죠. 16-17 стихи.
И заповедал Господь Бог человеку, говоря: от всякого дерева в саду ты будешь есть, от дерева познания добра и зла не ешь от него, ибо в день, в который ты вкусишь от него, смертью умрешь. 자, 에덴 동산을 다스리게 했습니다. Итак, Бог сделал так, чтобы человек правил 에덴 Эдемским 동산을 садом, 지키도록 чтобы он 했습니다. хранил этот Эдемский сад. 그래서 동산에 있는 모든 나무의 실과를 무엇이든지 먹을 수 있었어요. И также он мог есть все, то есть плоды от всех деревьев, что есть в этом 근데 한 саду. 가지 금지 사항이 있었죠. Но только был один запрет, 자, 선악을 알게 하는 나무의 실과는 먹지 что 말라. не ешь от дерева познания и зла, добра и зла. 네가 먹는 날에는 정령 죽으리라. Ибо в день, когда вкусишь от него, смертью умрешь. 모든 것을 다 То 허락했는데 есть он все позволил. 왜 선악과는 허락하지 А почему 않았을까? же он запретил есть от этого дерева 이게 познания? 교회 역사 속에서 끊임없이 반복되는 질문이거든요. Да, без конца вот этот вопрос задавался в истории церкви, на протяжении истории церкви. 우리가 살아있는 영혼, 인간으로서 존재하는 것은 하나님의 창조로 말미암은 겁니다. И то, что мы существуем, да, на этой земле, это то, что мы живая душа, это все благодаря созданию Божьему, 인간이 творению. 잊지 말아야 되는 한 가지 진실이 있는데 Вот есть одна истина, которую человек не должен забывать. 나는 하나님께로부터 왔다는 사실. Вот тот факт, что я пришел от Бога. 늘 인생을 살면서 나는 하나님께로부터 왔다는 것을 생각을 해야 То 되는데 есть всегда, живя в этой жизни, он должен думать хотя бы о том, что я пришел от Бога. 하나님은 우리에게 그 한 가지 사실 기억하기를 원하셨고 И Бог желает, чтобы мы хотя бы помнили об этом факте. 그거를 시험하는 것이 선악과예요. И как раз это он испытывает, проверяет через плод познания добра и зла. 먹지 말라고 하나님이 말씀하셨어요. Бог заповедал: не ешьте. 그래서 먹지 않음으로써 И если бы человек не ел, 하나님을 인정하는 표시가 되는 тем 거예요. самым он бы признавал, это знак признания Бога. было 사람은 бы. 하나님께 순종할 때에 참으로 행복합니다. Действительно, человек испытывает истинное счастье, когда проявляет послушание Богу. 모든 것을 주셨고 Он все дал Богу. 이 한 가지를 금하셨기 Только 때문에 одно он запретил 이 есть. 한 가지를 범하면 사실은 모든 것을 범한 것이 되는 И когда 거예요. человек нарушает вот этот запрет, на самом деле получается, он все нарушает. 어떤 사람들은 기껏해야 사과 하나 따먹었다고 무슨 그렇다 하나님이 говорит. 그렇게 형벌하시느냐고 하는 사람도 있어요. Были такие люди, или рассуждают так, говорят: ну подумаешь, человек съел одно яблоко или запретный плод, и за это Бог так наказывает. 근데 사과인 줄 어떻게 알아요? А как он знает, что именно это яблоко было? 사과 맞아요? Как вы думаете, действительно плод был в виде яблока? 성경에 사과라고 안 했어요. Библия там не упоминает о яблоке. 선악을 알게 하는 나무의 실과라고 했어요. Написано, что это плод от дерева познания добра и зла. 이것이 무엇인지는 몰라도 Вы не обязательно знать, что это за плод был. 사과는 아니겠지요, Скорее 당연히. всего, это не яблоко было. 자, 그런데 이제 3장 1절에 보면은 И вот в 3 главе 1 стихе, 3장 с 1절부터 1 стиха 5절까지 по 5 будем читать. Змей был хитрее всех зверей полевых, которых создал Господь Бог. И сказал змей жене: подлинно ли сказал Бог, не ешь ли ни от какого дерева в раю? И сказала жена змею: плоды с дерев мы можем есть, только плодов дерева, которые посреди рая, сказал Бог, не ешьте их и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. И сказал змей жене: нет, не умрете. Но знает Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза ваши, и вы будете как боги, знающие добро и зло. 자, 여기 보면은 뱀이 여자에게 질문했습니다. Здесь мы видим, как змей задает вопрос женщине. 마음에 물음표를 심어준 거예요. Да, то есть как бы уже в сердце он как бы вопрос, вопросительное состояние создал. 하나님이 참으로 너희더러 동산 모든 나무의 실과를 먹지 말라고 하시더냐? Подлинно ли сказал Бог, не ешь ни одного дерева, ни от какого дерева в раю? 자, 그러니까 Поэтому 하와가 불확실하게 알고 있는 거예요. мы понимаем, что Ева нечетко все знает. 자, 모든 실과를 우리가 먹을 수 있지만은 Она говорит, что да, мы можем все плоды есть. 하나님 말씀을 먹지도 말고 하나님 말씀에 너희는 먹지도 말고 만지지도 말라. Да, Бог сказал так: но не ешьте их и не прикасайтесь к ним.
하나님 말씀을 정확하게 지금 모르고 Значит, мы 있잖아요. видим, что она четко не 그러니까 знает Слово Божие. 알기는 아는데 Что-то знает, 비슷하게 아는데 но что-то похожее знает. 정확하게 알지 А 못해요. вот четко она не может 자, знать. 이게 문제입니다. 항상 Вот всегда здесь кроется проблема. 우리가 성경을 알되 Вот мы знаем вроде Библию, 분명하고 정확하게 알아야 되는 것들에 대해서 но что касается того, что мы должны знать четко и ясно, 애매하게 да, 남겨두면은요 если все это оставим абстрактно, так нечетко, 시험 받고 유혹 받도록 돼 있는 то 거예요. обязательно попадем под искушение и это испытание. 뱀이 아주 간교해요. Вот насколько коварен 하나님께 змей. 직접 들은 아담에게 물은 게 아니고 Почему-то он не спрашивает у Адама, который напрямую слышал от Бога. 아담을 통해서 간접적으로 하와가 들었잖아요. Ведь Ева, она же косвенно услышала от Адама, что Бог 그래서 сказал. 하와를 공격한 И 겁니다. поэтому змей нападает на Еву. 자, 그러니까 뱀이 И 이제는 теперь змей, 이제 시험에 걸려 딱 드니까 как только она пала в искушение, 결코 죽지 아니하리라. говорит, да нет, не умрете. 하나님 말씀하고 정반대 얘기하죠. Совсем противоположно говорит, нежели говорил Бог. 그리고 더 매혹적인 얘기를 И 하는데 более такие соблазнительные слова говорит. 너희가 그것을 먹는다에는 눈이 밝아져 가지고 하나님처럼 되어서 선악을 판별할 것이다. В день, который вы вкусите их, откроются глаза ваши, 자, да и будете как боги. 죽지 않을 뿐만 아니라 Что не то, что вы не умрете, 그거 먹으면 а и вот если вкусите их, 너희 눈이 밝아져 가지고 глаза у вас откроются. 너희 눈이 밝아져라는 말이 무슨 말이에요? что 아직은 어두운 부분이 있다 그 말이잖아요. Что он имел в виду, когда говорит, откроются глаза ваши? Значит, пока что у Евы глаза были как 너희가 선악을 알 줄을 하나님이 아시기 때문에 먹지 말라고 한 в 거다. затемненном состоянии, что вы еще не знали, добро, что такое добро и зло. А вот теперь будете знать, что такое добро и зло. 여기서 선악을 안다라는 말은 우리가 일반적으로 선과 악을 안다는 말하고 조금 뉘앙스가 달라요. Все равно вот здесь написано «знающий добро и зло». Здесь все равно есть какой-то нюанс, как обычно мы понимаем, да, добро и зло. 그 선악과를 먹기 전에 아담과 하와가 선과 악을 알았을까요? Ну, как вы 몰랐을까요? думаете, до того, как кусить запретный плод, да, Адам и Ева знали, что такое добро и зло? 어떻게 생각하세요? Как вы думаете? 선과 악을 알았을까요? Они знали о 몰랐을까요? добре и зле или не знали до того, как вкусить плод? 알고 있었어요. Знали они об этом. 왜 알고 А 있었냐면 почему они знали? 먹지 말라. Потому что не ешьте, 먹는 날에는 죽는다. ибо в день, когда сидите, умрете. 아담은 먹을 수도 있었고 안 먹을 수도 있어요. То есть Адам, получается, мог сесть и не мог. 하나님은 우리를 로봇으로 만든 게 아니고 Потому что Бог сотворил нас не как роботов. 사람에게 자유 의지를 주어서 선택하게 한 То есть 거예요. Бог дал человеку вот эту свободу воли, да, чтобы человек имел сам 이건 право 엄청난 выбирать. 사랑이에요. 엄청난 Здесь мы 사랑. видим огромное выражение любви Божией. 우리에게 놀라운 특권을 준 Он дал 거거든요. вот эту удивительную привилегию человеку, Бог. 먹지 말라 하나님이 얘기했어요. Бог сказал, не ешьте. 이게 선이잖아요. Здесь мы видим добро. 근데 이 말씀을 거역하고 먹었어요. Но 먹어요. когда человек нарушает это слово и съедает плод, 이건 반역이고 да, 악이잖아요. это же бунтарство, это зло. 아담과 하와는요 선과 악을 처음부터 분별할 능력이 있었다 그 말이에요. То есть это говорит о том, что с самого начала у Адама и Евы была вот эта способность различать. 그런데 뱀이 와서 네가 Но когда змей пришел, 먹으면은 сказал, если ты съешь, 하나님처럼 된다. 눈이 то есть 밝아져서. глаза откроются, ты будешь как Бог. 그다음에 선악을 분별한다 그랬죠. И будешь различать добро и зло. 자, 이게 무슨 말이에요? Это о чем говорит? 이걸 잘못 얘기하는 사람들이 있는데 Вот есть люди, которые неправильно говорят насчет 자, этого. 어때요? Ну как? 아담은 하나님을 중심으로 살도록 Вот 창조됐습니다. Адам был сотворен так, чтобы в центре его жизни был Бог, так? 그래서 하나님 말씀에 순종하고 살아야 되는 게 И 맞아요. было бы правильно, если бы он жил бы, да, соблюдая Слово Божие. 그런데 뱀이 Но 유혹했습니다. тут змей приходит и искушает. 자, 눈이 밝아져서 И когда глаза откроются, 하나님처럼 되어가지고 네가 선악을 판단한다 무슨 말이에요? что означает, что ты будешь как Бог и будешь уже рассуждать, что такое зло и добро. Это о чем говорит? 사람이 하나님의 자리에 앉는다 그 말이에요. Это говорит о том, что человек может стать на место Бога. 하나님 중심으로 살던 아담과 И 하와가 Адам и Ева, которые жили так, что в центре был Бог, 선악과를 먹은 뒤에 после того, как съели запретный плод, 하나님 중심이 아니고 вместо того, чтобы Бог был в центре, 사람 중심으로 인생을 살아가는 문이 열려버린
열려버린 거예요. Вот открывается теперь дверь для того, чтобы в центре был человек. 이것이 선악을 스스로 눈이 밝아져서 선악을 분별한다는 말이에요. Вот что означает, что откроются глаза ваши, и будете как боги, знающие добро и зло. 어떤 사람들은 이거를 잘못 이해를 해서 Почему-то некоторые люди неправильно понимают здесь. 이때에 양심이 생겼다는 거예요. И говорят, что 이때에 в 양심이 это время 생겼다. как раз и возникла совесть у человека. 그게 얼마나 우스운 얘기예요. Насколько это смешно. 하나님이 양심 없는 아담을 만들었고 양심 없는 하와를 만들었다는 얘기예요. Тогда получается, что Бог сотворил Адама и Еву без совести, что ли? 불완전하게 만들었다는 Это 얘기잖아요. говорит о том, что несовершенно тогда было творение. 이때 양심이 생긴 것이 아니고 Нет, не в это время возникла совесть. 사람은 처음부터 양심을 가지고 태어나요. Человек с самого рождения уже рождается с совестью. 양심 없는 사람, Без совести человек. 뭐 아주 나쁜 사람이라고 Мы говорим, 하지만 что это бессовестный, это тот очень плохой человек. 실제로 양심 없이 태어나는 사람 보셨어요? Но на самом деле вы видели человека, который бы рождался без совести. 여기서 말하는 선악을 안다는 것은 이제는 사람이 스스로 하나님이 되어 가지고 모든 것들을 최종적으로 결정한다 그 말이에요. Знающий добро и зло, это означает, что человек станет на место Бога, и последнее решение и рассуждение будет уже за человеком. 이것이 인간 역사 속에서 진행된 И 반역입니다. вот это вот бунтарство, это мятеж человека, которое продолжалось в истории человечества. 작은 사건으로 비춰지지만은 То есть, когда нам видится нам какое-то маленькое событие, да? 지금까지의 인류 역사 전체를 Но если 살펴보면요. посмотреть на все развитие всего человечества до 그래도 сегодняшнего дня, 처음에는요 늘 하나님 중심이었어요. все 늘 равно 하나님 вначале, 중심. да, всегда Бог был в центре жизни человека. 그런데 Но 중세를 거치면서 уже пройдя через средние века, 사람 중심의 학문으로 모든 것들이 발전하거든요. все стало развиваться, да, что в центре теперь человек. 그리고 20세기에는 하나님 부정해 А в 버리잖아요. 20 веке уже стали отрицать Бога. 사실은 이것이 지금 이 구절이 И вот на самом деле, поэтому этот стих, 아담에게만 Да. 있었던 것이 아니라 인류 문명 속에서도 끊임없이 있었던 он 일이에요. касался не только Адама, но это все продолжалось в истории всего человечества, 자, цивилизации. 이거는 역사적 사실을 기록하고 있는 겁니다. И здесь записан исторический факт. 지금 인구가 얼마쯤 되죠? Сколько сегодня населения земного 한 шара? 80억쯤 되나요? Говорят, что уже 8 миллиардов. 예수님 당시에 2000년 전에는 2억쯤 А 되거든요. 2000 лет назад, во времена Иисуса, было примерно 200 миллионов. 더 올라가면은 А если назад еще дальше идти, 점점 все 작아지겠죠. меньше и меньше, да, людей 최종적으로 было. 남녀 두 사람이 итоге 있어야만 되는 거예요. Нужно обязательно, чтобы история начиналась с двух людей, мужчины и женщины. 그 우리가 단순하게 생각해봐도 Даже если просто рассуждать, 남자와 여자가 있어야만 오늘날의 인류가 존재하는 거예요. непременно должны существовать мужчины и женщины, чтобы на сегодняшний день существовало человечество. 성경은 이 이름을 비블리아. 적고 있는 거예요. 아담, 사람이라는 말입니다. Еще имя, да, указано человек. Адам, это означает человек. 그 다음에 하와 두 사람이었다고 지금 Ева, 정확하게 이 얘기를 하고 уже 있는 четко 거예요. говорится о том, что были 이거는 два человека. 이건 역사적인 사실을 적고 있는 겁니다. Поэтому здесь записан исторический факт. 이건 이야기가 아니에요. Это не рассказ какой-то. 자, 그래서 그 поэтому- 성경 속에도 이런 그것을 인정하는 말들이 많습니다. И в Библии очень много слова, подтверждающие вот это все. 누가복음 3장에 보면은 От Луки в 3 главе. 예수님의 족보가 기록이 돼 Там 있어요. родословие Иисуса Христа. 마리아의 Это 족보입니다. родословие Марии, на самом деле. 육체적으로 어떤 계통을 따라서 왔는가를 쭉 적고 있는데 То есть там подробно говорится о том, как по плоти из рода в род, кто рождался. 자, 예수님부터 위로 쭉 올라가는데 И вот начиная от Иисуса Христа, потом назад все идут. 제일 위쪽에 아담이라고 돼 И 있어요. в самом конце написано Адам. 그다음에 그 이상은 А потом уже 하나님이요 이렇게 돼 있단 сам 말이에요. Бог написано. 이것이 인류의 진정한 족보입니다. Это вот настоящее родословие всего 사람은 человечества. 하나님께로부터 창조된 것이 Это 진실이에요. правда, что человек создан Богом. 그다음에 고린도전서 15장에 보면은 И затем 1 Коринфян 15 главе 사도 바울이 얘기합니다. апостол Павел говорит, 기록된 바 첫사람 아담은 산 영이 되었다. и как 함과 написано, 같이 первый человек Адам был живою душою. 첫사람 아담은 살아있는 영이라고 얘기를 했어요. То есть Павел говорит, что первый человек это Адам, это живая душа. 찾아볼까요? Давайте найдем 첫 번째 точнее, 사람입니다. 첫 번째 как первого 사람. человека там говорится. 고린도전서 15장 45절. 15 глава, 1 Коринфянам 45 стих.
예, 45절. 45 стих читаем. Так и написано, первый человек Адам стал душою живущую, а последний Адам есть дух животворящий. 이것도 역사를 딱 요약한 То 건데 есть тут насколько кратко, да, говорится о всей истории. 첫사람 아담은 살아있는 영혼으로 하나님이 창조를 했는데 То есть Бог первого человека создал, да, как имеющего душу живую, 범죄했잖아요. но человек согрешил. 이건 고의적인 반역이거든요. Это было намеренно какой-то измена Божия. 하나님 намеренная. 말씀에서 돌이켜서 사단의 말을 듣는 쪽을 선택을 했어요. Когда человек сделал выбор, да, отвернулся от Бога и послушался сатану. 이건 반역입니다. А это уже бунтарство. 그래서 하나님과 관계가 끊어진 거죠. И это измена Богу, да, и поэтому отношения между человеком и Богом просто прервались. 성경적인 표현으로 영혼이 죽었다 그 말이에요. Если взять библейское выражение, душа стала 자, мертвой. 산 영이었는데 죽은 영으로 바뀌어 버린 거예요. Смотрите, душа была живой, потом поменялась, дух стал мертвым. 하나님의 청량할 수 없는 은혜가 죽은 영에게 찾아왔는데 И вот эта бесконечная благодать Божья, да, она пришла к мертвому духу человека. 하나님은 죽은 Да. 영을 살리기 То есть Бог 원하셨습니다. хотел оживотворить этот мертвый дух человека. 범죄한 사람들과 화목한 관계를 친밀한 교제하기를 원하셨기 То есть 때문에 Бог так хотел, да, установить мирно хорошие отношения с человеком, согрешившим, 마지막 아담을 보내주셨는데 и отправил последнего Адама. 예수 그리스도예요. Это Иисуса Христа. 근데 예수가 누구라고요? А кто такой Иисус? 살려주는 영이다 Это 그랬어요. написано, что дух животворящий. 왜 살려주는 영이라고 А 했을까요? почему написано, что это дух животворящий? 아담의 범죄 이후로 다 죽은 영이 됐기 때문에 그래요. Потому 관계가 что 끊어졌기 때문에 그런 Из-за 거예요. совершения Адама все стали представлять из себя дух мертвый. 그래서 하나님이 창조해 주신 온전한 모습으로 우리를 회복하기를 하나님이 원하셨던 겁니다. 사랑 때문에. Из-за своей любви Божией, да, Бог хотел вернуть нас в первоначальное состояние, чтобы мы стали душой, опять стали душой живою. 예수 그리스도를 성경대로 알고 믿으면 영혼이 살아난다는 거예요. Это говорит о том, что 거듭난다는 если человек 거예요. действительно по Библии уверует в Иисуса Христа, душа его воскреснет, то есть 그래서 будет животворящей. 사람은 살려주는 영이신 예수 그리스도가 필요한 겁니다. И поэтому для человека требуется Иисус Христос, который оживотворяет души 이건 людские. 절대적인 필요를 얘기하는 거예요. Здесь 절대적인 говорится 필요. о абсолютно необходимом для 있어도 되고 человека. 예수가 있어도 되고 없어도 되고가 아니고 Тут не рассматривается вопрос, будет, может, чтобы Иисус был или не обязательно, но он. 예수를 믿어도 되고 안 믿어도 되는 것이 아니에요. Здесь не рассматривается, можно поверить в Иисуса Христа, можно не верить в Него. 우리는 마지막 아담을 말씀을 통해서 만나야만 되는 거예요. Мы непременно должны встретиться через Слово с последним Адамом. 그래서 죽은 영혼이 살아나는 И 겁니다. тогда Дух мертвый оживотворит. 예수님이 살리는 영이시기 때문에 И 그래요. поскольку сам Иисус является Духом животворящим, 자, 그래서 에덴 동산에서 아담과 하와가 범죄를 했는데 так в Эдемском саду Адам и Ева 이거 согрешили. 반역입니다. Это была действительно измена Богу, 실수가 아니고 предательство. Это не ошибка была какая-то. 고의적으로 범죄한 거예요. Это 고의적으로. намеренное согрешение было, специально. 결국은 이 죄로 말미암아서 И в итоге из-за этого греха 하나님과 거리가 생겼고 возникла дистанция между Богом и человеком. 하나님과 화목한 관계가 깨졌고 И гармоничные отношения с Богом разбились. 하나님과 불화한 상태가 된 И 거죠. вот 화목하지 않은 дисгармония 상태. появилась между человеком и Богом. 자, 그러니까 변화가 생긴 И поэтому 거예요. возникли изменения. 자, 제일 먼저 Прежде всего, 죄를 의식하잖아요. когда человек осознает грех, 그러니까 죄를 감추고 싶은 и 거잖아요. поэтому человеку свойственно скрыть этот грех. 그래서 да? 죄를 감추려고 뭘 했어요? 무화과 나뭇잎 치마를 해 И 입은 чтобы 거잖아요. скрыть этот грех, что сделали первые люди? Сшили смоковные опоясывания из смоковных листьев. 사람들은 죄를 수치스럽게 부끄럽게 생각합니다. Вот люди воспринимают грех как что-то позорное, да, вот постыдное. 어린 아이들 있잖아요. Вот маленькие детишки есть. 누가 이랬어 Когда 그러면은요. спрашиваешь, кто это сделал? 제일 먼저 나타내는 반응이요. Прежде всего, какая реакция 고개 흔들어요. 내가 안 проявляется? 했다는 거예요. Головой мотает. Это не я. 이게 Это говорит 아담에게서부터 비롯된 거예요. о том, что это начало, исток от Адама был взят. 그래서 나뭇잎 치마로 죄를 가리웠다는 것은 사람의 행위입니다. 완전하지가 않아요. И когда человек шил, да и скрыл грех с помощью этого опоясания, здесь мы видим человеческие дела,
да, значит, там нет совершенства, 죄가 있으니까 поскольку есть грех. 아담아 네가 어디 있느냐 그러니까 Когда Бог спросил: Адам, где ты? 내가 두려워서 숨었다 Он 그러잖아요. говорит: я убоялся, 자, 이제는 потому и спрятался. 하나님에 대한 기쁨이 아니고 하나님에 대한 두려움을 가지고 있는 И теперь 거예요. вместо радости, да, от Бога есть страх перед Богом. 우리 인생을 곰곰이 생각하면은요. Если глубоко поразмышлять о нашей жизни 사람 человеческой, 안에는 근원적인 두려움이라는 것이 존재합니다. то у человека существует вот это базовая или основная какая-то основной страх, боязнь. 근원적인 두려움이 있고 Вот если в 불안이 корне, 있어요. в корне 불안이. своем, да, есть страх, беспокойство. 뭐 심리학 용어로 무엇이라고 설명을 하든지 Ну, как бы вы ни объясняли психологическими терминами, 내 자신만 돌아봐도 если оглянусь хотя бы на себя, да, 깊은 곳에 все 두려움이 있어요. 형벌에 대한 глубоко 두려움. в душе есть вот это страх за наказание, от наказания, 다 죽지만은 что все умрут, 내가 죽는 거는 а 두려워서요. вот я боюсь сам умереть. 자기 죽음에 대해서 오래 생각할 수 없어요. Человек не 인간은 может, да, долго размышлять о своей смерти, не хочет. 죽음을 부인해 버리는 쪽이 더 편해요. Ему удобнее лучше вообще отрицать всякую смерть. 여러분 죽음이 친구들 간의 대화의 주제가 되는 경우는 거의 없잖아요. Почти же нет такого, чтобы главная тема разговора с друзьями была смерть. Так ведь? 아담에게서 나타난 현상을 우리가 그대로 가지고 И 있습니다. поэтому то явление, которое было свойственно Адаму, оно как есть и есть у нас. 그래서 하나님을 두려워하고 Поэтому у нас есть страх перед Богом. 자 이것이 관계를 다 깨뜨려 버려요. И это, да, разбивает все взаимоотношения. 먼저 하나님과 관계 아. 깨졌지요. Во-первых, отношения с Богом прервались. 네가 벗은 것을 어떻게 알았느냐? 누가 너더러 선악과를 먹게 했느냐 И 물으니까 когда Бог спросил: а как ты узнал, что ты наг? Кто тебе дал этот запретный плод? 자, 아담이 첫 번째 얘기가 И 뭐예요? первое, что говорит Адам, 하나님이 주신 이 여자가 что вот 먹게 эта 했다는 거야. жена, которую ты дал мне, Бог, вот она мне дала этот плод. 그 자리에 하와가 있었는지 없었는지는 Мы не знаем, 모르겠지만 Ева 있었겠지요. 뭐 была в этом месте или нет. Скорее всего, находилась. 아내 때문에 И когда 먹었다는 он стал 거잖아요. указывать, что это из-за жены, я 자, съел. 아내 입장에서 기분 좋은 Ну, как вы 말입니까? думаете, жене было приятно это слушать? 아내 기분 나쁘지요. Мне, конечно, полностью испортилось 아마 부부싸움 настроение. 했을 거예요. Наверняка они потом вечером поругались сильно. 사람과 사람 간의 갈등 구조가 생긴 거예요. Таким 갈등 구조. образом, да, вот это что возникло, да? Это конфликтная ситуация между людьми. 그러니까 하나님과도 갈등을 했고 Конфликт между с Богом. 사람과도 갈등을 했고 Также этот конфликт возник между людьми. 그들이 두 발을 딛고 사는 땅은요 А земля, на которой люди ходят двумя ногами, 가시와 엉겅퀴를 내는 она 거예요. стала порождать тернии и 그러니까 волчцы. 땅조차도 타락해 버린 Даже 거예요. сама земля уже пала. 자, 우리는 타락한 세상에서 사실은 살고 있는 Поэтому 거예요. на самом деле мы живем в этом падшем мире. 조금만 생각해 보면 Если чуть-чуть еще подумать, 태초에 하나님이 천지를 창조했으면 если вначале сотворил Бог небо и землю, 어떤 창조된 세계일까요? тогда это что за мир, с каким творением должен быть? 조화롭고 Чтобы все 균형이 было 있는 아름다운 гармония, 세상이어야 되죠. баланс, прекрасный мир должен быть. Да? 사람들은 서로 사랑하고 Чтобы люди любили друг 동물도 друга, 사랑하고 и животные любили, 자연들도 너무나 да? 아름답고 И природа была слишком прекрасной. 그렇잖아요. Так ведь должно быть. 하나님이 만든 세상이 왜 이래요 지금? А почему? Что стало с этим миром, сотворенным когда-то Богом? 전쟁이 있고 Есть войны, 개인적으로도 다툼이 있고 личная вражда есть. 사람들은 탐욕에 취해 있고 Люди упиваются жадностью вот этой. 자연은 또 어때요? А что с природой? 지진이 있고 землетрясение, 해일이 있고 화산이 Вот 폭발하고 эти всякие торнадо, 다 정상 아니에요. извержение вулканов, все ненормально, так ведь? 다 비정상이에요. Все ненормальным стало. 당장 비정상인 게 우리 Вот 때때를 тоже 부르고 기후조차도 Посмотрите 올겨울에는 다르잖아요. на 그죠? климат Петербурга, перед глазами мы видим, что стало с этой зимой. 모든 것이 비정상적으로 움직이고 То 있는 есть все 거예요. движется в ненормальном 이 состоянии. 모든 것이 어디에서 시작이 됐느냐? А вот истоки, начало, откуда все пошло? 인간의 죄, Из-за греха человека. 하나님께 반역함으로써 나타나는 현상들인 거예요. Это из-за измены, предательства перед Богом. Вот все явления теперь. 우리는 타락한 세상에 살고 있는 거예요. Мы действительно живем в падшем мире. 그러니까 부조리하고 모순되고 이해되지 않는 일 투성이인 Все 거예요. абсурдно, иррационально, вообще непонятно все это полно всего. 자, 이거 어떻게 해야 될까요? А что делать с этим? 하나님은 계획을 세우셨어요. А у Бога был план. 태초에 하나님이 천지를 창조했는데 Если вначале сотворил Бог небо и землю, 너무나 세상이
Но 타락했고 когда мир погряз в 반역이 грехе, 점점 더 깊어져 и вот 가니까 эта измена все стала все больше и больше углубляться. 노아 때 홍수로 심판을 한 것처럼 И так же, как во времена Ноя, он этим потопом осудил мир, 이 세상은요, и этот 이 мир, 지구는 вот эта земля, 장차 하나님의 심판 아래 들어가게 она 됩니다. в будущем окажется под судом Божьим. 이것이 진실입니다. В этом правда. 역사는 어디를 향해서 가느냐? Вот история, в какую сторону движется? 시간이 지나가면서 막 크고 작은 많은 일들이 있겠지만은 Конечно, со временем много что будет происходить, большое или малое, 결국은 하나님의 심판을 향해서 가고 но 있고 в итоге направляется в сторону суда 하나님이 Божьего. 처음 만들었던 이 타락한 하늘과 땅은 없어지고 И первое небо и земля, сотворенные Богом когда-то в этом падшем мире, 새 하늘과 исчезнут, 새 땅이 и новое небо, 창조가 новая 되는 земля 거예요. будут сотворены. 문제는 Проблема лишь в 내가 том, 그 새 하늘과 새 땅에 들어갈 수 있느냐 하는 문제예요. вопрос в том, я смогу войти в это новое небо и новую землю. 성경은 역사의 시작부터 끝까지 기록하고 있습니다. И Библия с самого начала описывает историю и конец этой истории. 우리는 성경을 통해서 역사의 끝까지 볼 수 있어요. 알 수 있어요. И мы через Библию можем видеть всю историю, да? До конца мы можем знать. что будет. 요한계시록 21장 Давайте 보시면 откроем Откровение, 21 глава. Откровение, глава 21. (21장 1절입니다) Первый стих. Читаем. «И увидел я новое небо и новую землю, ибо прежнее небо и прежняя земля миновали, и моря уже нет». 자, 역사는 이쪽을 향해서 진행이 됩니다. Так история движется в эту сторону. 그리고 우리가 보는 모든 이 세상에서 보는 현상들은 부정적이든 긍정적이든 Вот те явления, которые мы видим в этом мире сейчас, да, положительные или негативные, 새 하늘과 새 땅으로 가는 과정 속에 일어난 일에 불과한 거예요. а все эти относятся только к одному из процессов. Этот процесс движется в сторону нового неба, новой земли. 그래서 주님이 다시 오시면 И когда Господь вновь придет, 모든 것이 새로워지는 겁니다. все обновится. 그래서 성경은 역사의 시작부터 끝까지를 기록을 하고 있는데 Итак, Библия описывает все от начала истории и до самого конца 이제 ее. 그걸 우리가 시간 닿는 대로 한번 살펴보려고 Поэтому 합니다. хотим затронуть несколько моментов, как позволит время. 그래서 죄로 말미암아서 심판이 이제 찾아왔어요. 에덴 동산에서부터. И начиная с Эдемского сада, из-за греха уже суд пришел, 여자는 достиг. 잉태하고 출산하는 고통을 겪게 되고 Жена будет испытывать родовые муки, самого зачатия 남편을 также. 사모하는 존재죠. То есть она будет желать мужа всегда. 그런데 Но- 남편의 다스림을 받도록 돼 있습니다. Но дело в том, что теперь она будет управлять под контролем мужа. 그런데 세상이 끝으로 가면은요. И когда идем к концу этого мира, что мы видим? 가정이 아내의 다스림을 받아요. Почему-то жена уже больше главенствует в семьях. 우리 시대에는요. И наше время 대부분 아내가 다스려요. в 아내가. основном жены главенствуют, говорят. 그런 현상들이 막 나타나는 거는요. И то, что вот эти явления стали обычными, 아, 끝이 가깝구나. мы 이렇게 생각하면 должны 되는 거예요. думать так, значит, конец скоро будет близок. 자, 그다음에 남자는요. А мужу, 아담이 сказано. 제일 잘못한 게 뭐냐면 вот самая большая вина Адама в чем заключалась? 3장 17절에 보면 Как 3:17 Бытие. 네가 아내의 말을 듣고 За то, что ты послушал голоса жены 자, 보세요. твоей. Вот 아내의 смотрите, 말을 들어야 돼요. 하나님의 말씀을 кого 들어야 нужно 돼요. было слушать? Слово жены или голос Божий? 하나님의 말씀을 들어야 되는데 Должен был послушать Слово Божие. 아내의 말을 들어서 범죄해 Он 버렸어요. послушал голоса жены и согрешил. 자, 그래서 Поэтому 땅은 너를 인해서 저주를 받고 земля 가시와 будет 은건키를 낼 проклята, и 것이다. будет произрастать тернии, волчцы тебе. 그래서 남자들은요. И мужчинам теперь 이때부터 항상 수고하고 땀을 흘려야 먹고 살도록 하나님이 이렇게 된 거 정해진 Бог 거예요. сделал так, что с этого времени человек должен был теперь трудиться в поте лица, чтобы что-то заработать, заиметь для пропитания. 땅조차도 땅조차도 사람을 대적합니다. Даже земля теперь противится человеку. 자, 3장 19절 보시면은요. 3:19 посмотрите. 읽어봅시다. Читаем. В поте лица твоего будешь есть хлеб, доколе не возвратишься в землю, из которой ты взят, ибо прах ты, и в прах возвратишься. 죽음이 찾아옵니다. Смерть пришла, получается. 너는 흙이니 Ты 흙으로 돌아갈 и 것이니라. прах возвратишься. 우리가 장례식에서 많이 듣는 Часто 얘기잖아요. мы слышим эти слова во время похорон, да? 자, 죽음이 찾아왔습니다. Пришла 죄로 смерть 말미암아서. из-за греха человеческого. 자,
무슨 얘기냐면 То есть это о чем говорит? 범죄했을 때에 Когда человек согрешил, 하나님과 관계가 깨졌지요. отношения с Богом испортились, 영혼이 죽었다 그 말이에요. душа, значит, стала мертвой. 그러니까 뭐가 시작이 돼요? И тогда что начинается? 육체의 죽음도 시작이 되는 Также это 거예요. идет начало плоти, смерти плоти человека. 먹는 날에는 죽는다 그랬는데 Если было сказано, что в день, когда ты вкусишь, умрешь, 그날 안 смертью умрешь. 죽었어요 아담이. Но в тот день Адам не умер. 그러면 그날 죽는다는 게 무슨 А что 말이에요? тогда означает, что в тот день смертью умрешь? Ибо в день. 하나님과 관계가 깨어진다. 영혼이 죽는다는 Здесь 말이에요. имеется в виду, что дух твой умрет, отношения с Богом 에스겔 성경 испортятся. 18장 4절에 보면은 В 18 главе Иезекииля, 4 стихе, 범죄하는 그 영혼이 죽으리라 что 이렇게 돼 душа 있어요. согрешающая, та умрет, сказано. 범죄하는 영혼이 죽으면 А когда душа согрешающая умирает, 육체의 죽음도 시작이 되는 тогда 거예요. это начало, значит, и смерти плоти 그래서 твоей. 아담이 죽음이 시작되어 가지고 930살까지 살다가 죽은 С этого 거거든요. времени 마친 началась смерть 거거든요. плоти Адама, да, и он дожил до 930 лет, и в итоге полностью умирает. 자, 그래서 에덴에서 하나님과 함께 사는 특권을 잃어버렸어요. Итак, человек потерял вот эту привилегию жить вместе с Богом в Эдемском саду. 인생이 허무하고 공허해지기 시작한 И 겁니다. у человека жизнь стала такой тщетной, пустой, суетной. 에덴에서 쫓겨나고 Был изгнан человек из Эдема. 우리처럼 고단한 인생을 살다가 죽음을 맞이하는 거예요. И как мы живем, они стали жить трудной жизнью, и потом встретились со смертью. 그래서 성경의 인생관, 세계관을 창세기 3장에 다 И 담아놨어요. на самом деле вот этот взгляд на человека, на этот мир полностью, да, описан в 3 главе. 인생과 이 세상을 이해하려면 Чтобы понять, что такое жизнь наша человеческая и что такое мир, 창세기 3장의 기초 위에서 설명을 해야 됩니다. нужно всегда объяснять на основе 3 главы Бытия. 창세기 3장을 모르고 설명하면은 헛된 철학이 되는 А 거예요. когда, не зная о сути 3 главы, объяснять, это все превратится в пустую 그래서 философию. 인생이 이제 허무하게 돼버렸기 И 때문에 поскольку жизнь стала суетной, пустой, 그 모든 영화를 누렸던 솔로몬이 솔로몬. 인생 말년에 한 얘기가 있잖아요. вспомните, что он сказал. Человек, который наслаждался всей славой в этой жизни, в конце жизни говорит: 헛되고 헛되며 수에다 헛되고 수에다 헛되니 수에 모든 것이 все 헛되도다. суета. 모든 것이 공허한 인생으로 바뀌어버린 То есть все 겁니다. поменялось на пустую жизнь. 우리도 그런 헛된 인생, 공허한 인생을 살다가 하나님 만나게 된 Ведь мы 거잖아요. тоже жили вот такой суетной, пустой жизнью, а потом встретились с Богом. 그래서 창세기 3장이 Поэтому 3 глава Бытия 인생과 세상에 대한 최고의 설명입니다. это 최고의 самое 설명. лучшее пояснение о жизни об этом мире. 이건 역사적인 사실을 기록한 거고 И здесь написаны исторические факты. 이 3장을 모르면 현재 세상의 모습을 전혀 이해할 수 없어요. И если человек не знает о 3 главе, да, то есть содержание, то есть он не сможет понять все явления нынешнего мира. 창세기 3장을 올바로 이해하고 세상을 보면은요. 다 이해가 되고요. То есть правильно понимая 3 главу, да, и будем смотреть на этот мир, тогда все становится 온갖 понятным. 사상 철학책을 보면은요. А когда читаю все всякие книги идеологические, 이게 там, философские, 진실을 말하고 있는지 헛소리를 하고 있는지 금방 알아요. тут же мы можем догадаться, да, здесь говорится правда, либо там пустая болтовня. 제가 Вот я 이제 거듭난 다음에 после рождения свыше, 저는 좋은 인생을 살면서 저한테 어떤 좋은 점이 하나도 없어요. Вот 제가 я- 생각해 보면은 я вот как подумаю, живя этой жизнью, мне ничего хорошего не было, казалось. 뭐 어떤 취미가 있는 것도 아니고 То есть у меня не было никаких это хобби там, 특별히 잘하는 것이 있는 것도 아니에요. у меня не было какого-то особого таланта. 근데 하나님께 한 가지 감사한 게 있는데 Но есть то, за что я благодарю всегда Бога, 그 어려서부터 책을 что 좋아했어요. в детстве я увлекался чтением книг. 그러니까 저 있는 곳에는 항상 책이 있었어요. И там, где я был, всегда были книги. 이게 성경 배우기 전에는요. До исследования, изучения Библии 온갖 철학, увлекался 사상서 всякой 다 읽어보고 философией, 연구하고 했단 말이에요. идейными книгами 아니 какими-то, 근데 читал, 이게 исследовал. 이 철학자 얘기를 들으면 참 그럴듯해요. Когда читаешь книгу вот этого философа, думаешь, ну да, точно 또 так. 이쪽 사람 얘기 들으면 진짜로 이게 아, 매력적인 거예요. Думаешь, вот эта книга настоящая, думаешь, это 그렇지만 моя. 저는 여전히 안개 속 도대체 뭐 все 때문에 равно- 인생이 뭐지? Я находился в каком-то тумане, я не мог понять, в чем смысл жизни. 나중에는요 패시미스트가 된 거예요. А потом стал 패시미스트가. пессимистом.
내가 공부 잘해서 뭐 하게? Что толку учиться хорошо? 좋은 대학 가면 뭐 하게? Что толку пойду поступлю в престижный 어차피 죽을 университет? 건데 뭐 어차피 Все 죽을 равно 건데 же умру когда-то. 돈 많이 벌면 뭐해? 어차피 죽을 건데 Зачем деньги много зарабатывать, все равно умру? Вы были 재미가 фаталистом. 없어요. То есть ничего не было интересно мне. 인생이 방향을 잃어버린 Я вообще 거예요. потерял направление в этой жизни. 그리고 이해도 안 И 돼요. ничего не понятно было. 세상은 더 이해가 안 돼요. А тем более не мог понять этот 왜, мир. 왜 나쁜 사람들이 더 잘 되냐고요. Почему плохие люди преуспевают? 그것도 이해가 안 되고 И это было непонятно. 하여튼 이해 안 되는 거 То 투성이니까 есть много было что непонятного. 쌉세 미안이잖아요. И пришел к такому выводу. Ничего не знаю 제가 совсем. 신학교까지 갔는데 Даже в семинарий пошел учиться. 신학교를 다니다 그만뒀어요. Бросил я там учиться в 제가 семинарии. 날짜도 10월 18일 날 Я 학교를 помню, 그만뒀어요. 18 октября я бросил там учебу. 그때요. И тогда, 신학교 교문을 딱 나오는데 как только выхожу за ворота семинарии духовной, 어깨 위로 햇빛이 쫙 и 비쳤어요. когда солнечный свет, да, вот прямо лег на мои плечи, 근데 제가 그때 무슨 심정으로 그 대문을 나왔냐면은요. вы знаете, с каким настроением я тогда вышел из этого за ворота? 사람이 누구인지 나는 모르겠다. Я не знаю, кто такой человек, 하나님이 정말로 있는지 없는지 나 모르겠다. не знаю, есть Бог или нет на самом деле. 아무것도 То 모르겠다예요. есть 답이. ничего не знаю, вот такой был ответ. 거기서 진짜 많은 것을 공부를 했는데 아무것도 Хотя, 모르겠는 на самом деле, 거예요. много 혼동 чего 속에 있어요. учились, но я находился в хаосе каком-то, и я понял, что 근데 ничего не знаю. 햇빛이 등을 이렇게 다 И когда солнечный 비추는데 свет, да, вот попал на мою спину, 그냥 느낌이에요, 느낌. это было просто чувство. 다른 거 다 모르겠는데 Пусть я ничего не знаю, 하나님은 있는 것 같아요. но Бог, кажется, есть. 있는 것 같아요, 그냥 느낌이. Казалось, такое чувство было, что казалось, что Он есть. 그리고 그 문을 나서서는 И когда вышел за ворота, 어떻게 살았을까요? как я потом жил, как вы думаете? 나 인간이 인생이 뭔지 몰라. Не знаю, что такое человек, жизнь. 남들처럼 돈이나 많이 Ладно, 벌어야지. как другие люди, побольше заработай деньги. 뭐 그런 사고 속에서 Он жил в 살았다니까요. таком мышлении. 근데 Понимаете? 왜 그랬는지를 나중에 이거를 А 보면서 потом, 알았어요. читая это место, я понял, почему я тогда так жил. 인생이 본디 그렇구나. А вообще вот такая жизнь и есть, она по сути. 그리고 또 놀라운 일을 А 겪었는데요. еще, что удивительно, я еще пережил. 인생에 아주 뭐 지혜로운 사람이라는 사람들의 시집이라든가 Читал стихи мудрых 어떤 людей, 유명한 철학서라든가 читал книги известных каких-то философов. 이런 것들을 읽는데요. Ты вроде читаешь все это. 옛날에는 아주 그냥 푹 Да. 취해가지고 감동해가지고 Раньше 빠져서 ты 살았는데 упивался этим, это так впечатляло, это был чувство. А тут 몇 장을 못 не 넘기겠어요. можешь несколько страниц перелистать уже. 뭐야 이 사람 Думаю, что о чем он тут говорит? 인생이 뭔지도 모르네 지금. Сам не знаешь, что такое жизнь. 모르고 헛소리 하고 있네. Всякую пустую болтовню тут пишет. 멋진 말, 아름다운 말, 관념적인 말 했는데 Единственное, что он приукрашивает прекрасными словами, какие-то понятиями 그런 там. 결론은 мо른다요, А 모른다. вывод-то, ты же ничего не знаешь сам, 인생이 뭔지를 모르는 что 거예요. такое жизнь. 사람이 누구에로부터 왔는지 누구에로 가는지도 Откуда 모르는 человек пришел 거예요. и куда идет, ты же не знаешь. 제가 몇 권의 책을 집어 던졌어요. Я несколько книг просто выкинул их. 봐도 몇 Читаешь, 장 읽다가 보면 딱 막혀요. несколько страниц все уже 이 застопариваешься. 이 Да? 사람을 내가 스승으로 삼을 이유가 전혀 없는 거예요. 자기도 모르는데. Если сам не знаешь, какой он учитель для меня 보세요. тогда. 자기도 모르는데 설명을 하려고 하니까 Но смотрите, сам человек не знает, а пытается объяснить, 복잡하고 어렵게 설명을 и 해요. очень сложно и трудно объясняет. 여러분 속지 마세요. Поэтому давайте не будем обманываться. 대가는요. Вот и 대가 мастера, допустим, да, 그 слова. 복잡하게 글을 안 Они 써요. не пишут тексты очень сложно, то есть 대가는요 매우 запутанно. 단순하고 쉽게 써요. Вот эти мастера, они пишут очень просто, понятно. 그렇게 못 쓰는 거는요. А почему не удается так 몰라서 писать? 그러는 거예요, Потому что 몰라서. сам человек не разбирается. 온갖 개념들, 관념들 만들어내면서 설명을 Они 하는데 придумывают всякие понятия, поясняются, поясняют. 창세기 3장 읽으면 그냥 쉽게 나타나요. Если бы знал бы содержание 3 главы Бытия, мог бы легко это объяснить. 그래서 창세기 3장이 성경에서요 굉장히 중요합니다, 사실은. Поэтому на самом деле Библия 3 глава Бытия очень важная. 그래서 헛된 세상 인생을 살아가게 되는데 И так человек будет жить пустой, суетной жизнью. 헛된 그 자리에서 사람들의 마음을 빼앗아 가는 것들이 이제 우상에 해당하는 것들이에요. И то, что забирает твое сердце в этой суетной жизни, это относится к идолам всяким. 전도서 9장 Екклезиаст 9 глава. 3절 Екклезиаст 4절입니다. 9 глава, 3-4 стихи. Глава 3.
Ой, извините, 전도서 9장 9 глава, 3-4 стихи. 3절 4절입니다. 3-4. Это-то и худо во всем, что делается под солнцем, что одна участь всем, и сердце сынов человеческих исполнено зла, и безумие в сердце их, и жизни их, а после того они отходят к умершим. Кто находится между живыми, тому есть еще надежда, так как и псу живому лучше, нежели мертвому льву. 거듭나기 전에 제가 가졌던 마음입니다. Вот такое сердце было у меня до рождения свыше, 모든 사람이 결국은 다 что в 죽는다. итоге все люди же умрут, 그런데도 но тем не менее, 죽음 이후에 어떻게 될지 모르니까 поскольку не знаешь, что будет после смерти, 평생에 всю жизнь свою 미친 마음을 품고 살아요. имеет безумное сердце, 마음에 악을 가득 품고 평생에 미친 마음을 품고 살다가 живут в сердце, имея сердце исполненное зла и безумия в сердце, 결국은 죽음을 피하지 못합니다. 죽은 자에게로 가는 в 거예요. итоге не смогут избежать смерти, тоже отходят к умершим. 여기 죽은 자에게로 간다. Отходят к умершим. 그러니까 죽은 자들의 장소가 있다는 거잖아요. Значит, есть место для умерших, так? 자, 그러면은 Тогда 어떻게 살아야 되느냐 그럴 как 때 человек тогда должен жить? 4절에 В 4 стихе. 그래도 살아 있는 사람은 소망이 있다는 Все 거예요. равно у живого человека есть надежда. 산 개가 죽은 사자보다 낫다. Так и псу живому лучше, нежели мертвому льву. 죽은 사자는 아무런 소망이 Всё, у 없지만은 мертвого льва нет никакой надежды. 살아 있는 개는요. А живой пес 맛있는 음식도 먹고 может и вкусную пищу съесть, 즐겁게 산책도 하고 по радости прогуляться там. 소망이 Сразу. 있다는 거예요. То есть у него есть надежда. 우리는 А мы 살아 있어요. живые. 소망이 У 있어요. нас есть надежда. 살아 있는 동안에 이 문제를 해결하면 되는 거고 И пока ты живешь, ты можешь решить эту проблему. и 해결이 достаточно. 가능하기 때문에 우리가 지금 이 자리에 앉아 있는 И 겁니다. решение этого вопроса возможно, поэтому сидим здесь. 요한 1서 1 Иоанна, 2장입니다. 2 глава. 1 Иоанна, глава 2. 요한 1서 2장 15절에서 17절. С 15 по 17 стихи будем читать. Страница 181. Читаем. «Не любите мира, не того, что в мире. Кто любит мир, в том нет любви отчи. Ибо все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Отца, но от мира сего. И мир проходит, и похоть его, а исполняющий волю Божию пребывает вовек». 자, 우리가 이 세상에 살지만은 Мы живем в этом мире, 이 세상에 붙들리면 안 되는 но не 거예요. надо держаться за этот мир. 세상에 있는 것들은 Все, что есть в этом мире, 육신의 정욕, это 안맥의 похоть 종욕, плоти, 이생의 похоть очей и 자랑입니다. гордость житейская. 그런데 Но 이 세상의 특징 중에 하나가 вот одна из особенностей этого мира, 17절에요. в 17 이 стихе, 세상도 и 그 мир 정욕도 지나가는 거다 그 проходит, и 말이에요. похоть проходит. 브레멘노 순간적이다 그 Значит, 말이죠. это временно, как мгновение. 그런데 오직 하나님의 뜻을 행하는 Но 자는 영원히 거하느니라. Исполняющий волю Божию, он пребывает вовек. 자, 모든 것이 지나가는 것인데 Все проходящее, 영원히 거하는 것이 있다는 거죠. но есть то, что пребывает вовек. 하나님의 뜻을 행하느니 Это исполнение воли Божией. 그 첫 번째가 바로 거듭나는 거고 영생 얻는 겁니다. Первое условие – это родиться свыше, иметь жизнь вечную. 그 사람이 하나님 말씀을 따라서 살아갈 수 있고 Этот человек может жить по Слову Божьему, 하나님의 теперь 뜻을 행할 수가 있는 존재예요. исполняет уже волю 지금 내가 Божью. 무엇을 가지고 있더라도 Что бы у меня сейчас не было, 우리는 나그네입니다. но 나그네. мы странники на этой земле. 결국은 죽음 앞에 설 В 때에 итоге предстанем перед смертью. 보세요. 아무것도 없어요. смотрите, 빈손 들고 С 가는 пустыми 거예요. руками представим, ничего не возьмем с собой. 내가 가진 거 아무것도 못 가져가요. Я ничего не смогу взять из того, что есть у меня сейчас. 영생 이외에는 없습니다, 여러분. Кроме жизни вечной ничего не 그 будет. 영생이 있느냐고 성경은 묻고 И Библия спрашивает, есть у тебя эта жизнь вечная? 살아 있는 동안에 그 영생을 취하라고 우리에게 권면하고 있는 И 거고 Библия советует, имейте эту жизнь вечную, пока 이게 живы. 인생의 진실, 세상의 진실이다 그 И в 말이에요. этом заключается истина человеческой жизни, истина этого мира. 그래서 우리 눈에 보이는 모든 것들은 Поэтому все, что видимо нашим глазам, 죄로 말미암은 현상인 게 это 맞습니다. просто явление из-за нашего греха. 그래서 원인을 치유해야 되는 И 거예요. нужно искать причину. 자, 그럼 죽은 영혼이 어떻게 살아나느냐 Хорошо, как же 그랬을 때 тогда может ожить
Вот это мертвый дух. 이사야 성경 55장에 В 보면은 55 главе Исаии написано: 너희는 내게 나와 들으라. «Придите ко мне и прислушайтесь, 그리하면 너희 영혼이 и 살리라. будет жива душа ваша». 성경에는 영혼이 살아나는 방법이 기록이 돼 있는 То есть в 거예요. Библии написано, как может душа может стать живой. 자, 에스겔 성경 18장 보시죠. Давайте откроем книгу Иезекииля, 18 глава. Иезекииль 18. 에스겔 성경 18장 4절입니다. 4 стих 18 главы. «Ибо вот все души мои, как душа отца, так и душа сына моей, душа согрешающая, та умрет». 자, 선악과를 먹지 말라고 하셨죠? Было сказано, не ешьте, 먹는 날에는 맞아. 죽는다 그랬죠? ибо в день, когда сидите, 근데 умрете. 아담은 먹었는데 안 죽고 930살까지 살았지요? Но Адам съел, но тем не менее прожил 930 лет. 하나님이 죽는다고 한 게 뭐냐? Что же тогда имел Бог в виду, когда говорил о смерти? 여기 범죄하는 그 영혼이 Он 죽으리라. говорил о том, что душа согрешающая, та умрет. 영혼이 없다가 아니라 То 죽었다예요. есть, тут не написано, что души не будет. Нет, она умерла у тебя. 하나님과 관계가 깨어졌다 그 말이에요. Отношения с Богом разбились. 그러면 이 영혼이 살아날 수 있는 방법이 있는데 Значит, есть способ, как эта душа может ожить. 이사야 성경 55장 Поэтому в 55 главе Исаии сказано, 이사야 성경 55장 в 3절입니다. 3 стихе, 55 главе 3 стихе написано: «Преклоните ухо ваше, и придите ко мне, послушайте, и жива будет душа ваша, и дам вам завет вечный, неизменной милости, обещанной Давиду». 자, 귀를 기울이고 내게 나와 들으라. «Преклоните ухо ваше, и 이 말은 придите ко мне». 귀 기울여 듣고 생각해보고 판단해보라 그 Это 말이에요. означает преклонить ухо, да, подумать и рассудить. 그렇게 말씀을 들으면 И когда человек будет так слушать Слово Божие, 너희 영혼이 살아나는 일이 있다 그 말이잖아요. душа будет ваша жива. 우리가 왜 집회합니까? Зачем семинары проводим? 왜 성경 기록하셨습니까? Для чего написана Библия? 어제 말씀 기억하셔요? Помните, что я вчера 너희가 говорил? 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 Исследуйте Писание, ибо через них вы будете иметь жизнь вечную. 여기도 마찬가지죠. Поэтому то же самое здесь. 말씀을 들으면 Когда будем слушать Слово, 죽었던 영이 살아나는 мертвый 거예요. дух оживает. 우리는 아담으로 말미암아 죽은 영이 돼 버렸고 Но из-за Адама у нас дух-то стал мертвым. 예수 그리스도로 말미암아서 Но благодаря Иисусу Христу 영혼이 살아날 수 있다 그 말이죠. душа может ожить. Вот о чем 그래서 речь. 영생 얻기 위해서 우리는 이 집회를 하는 거고 Поэтому на самом деле проводится этот семинар с целью достижения жизни вечной. 오늘과 내일 짧은 시간 속에서 И сегодня, 영생 얻을 수 있는 말씀을 전하는 И 겁니다. завтра, 목적을 잊지 В 마세요. общем-то, за короткое время мы будем говорить о том, как иметь жизнь вечную. Поэтому не теряйте цели, 그리고 нити. 이 에덴 동산 얘기는 И этот рассказ об Эдемском саде 에덴 동산에 주소가 기록이 돼 있잖아요, 성경에. правдивый, да, потому что есть адрес нахождения этого Эдемского сада. 실제 в 이 Библии. 땅에 존재했던 동산입니다. Этот сад действительно существовал на этой земле. 그 창세기 2장에 보면은 Бытие во 2 главе. 에덴에서 바론에서 네 강이 흘렀다 Что от 그랬는데 Эдема протекали 4 реки. 자, 거기 한번 찾아봅시다. Давайте найдем это место. 창세기 2장 2 глава Бытия, 10절입니다. 10 стих, 10절 11절 11 еще. «Из Эдема выходила река для разрушения рая, и потом разделялась на 4 реки. Имя одной Фисон, она обтекает всю землю Хавила, ту, где золото». 자, 그다음에 12절 Затем 12. 잠깐만요. 13. 13절 13. Имя второй реки Гихон, она обтекает всю землю Куш. 14절 14. Имя третьей реки Хиддекель, она протекает пред Ассирией, и 4 река Ефрат. 자, 여기 에덴 동산에 네 강이 흘렀는데 Итак, 4 реки текли в Эдемском саду. 네 번째 강은 우리가 알겠지요. Про 4 реку мы знаем. 지금도 흘러가고 Она 있잖아요. до сих пор 이라크에서. течет на территории Ирака. 세 번째 히데겔. А вот 3 река Хиддекель. 이거는 히브리어로 На 히데겔입니다. еврейском это звучит как Хиддекель. 헬라어로 А 바꾸면은 если на 티그리스예요. греческий 티그리스. поменять, это река Тигр. 그래서 티그리스 강과 유프라데스 강이 실제로 Тигр и 있잖아요. Ефрат точно они текут 그러니까 сейчас.
이것은 실제 있는 장소에서 벌어졌던 역사적 사건이에요. Значит, это историческое событие произошло по-настоящему существующем месте. 그런데 이 에덴 동산이 Ну вот этот Эдемский сад, 어떤 지구의 격변에 의해서 за 땅에 каких-то 묻힌 겁니다. катаклизмов на этой 일부가. земле какая-то часть Эдемского сада оказалась под землей. 그래서 에스겔 31장에 Поэтому- 에덴이 땅 밑으로 들어갔다는 기록이 있어요. Есть запись в 31 главе книги Иезекииль, что вот Эдем оказался под землей. 그러면 우리가 이해할 수 있는 것들이 있어요. Тогда мы можем понять что-то. 오늘날 석유는 Вот сегодняшнюю нефть, если взять, 전 세계 석유의 70%가 70% 중동에서 나오거든요. нефтяных залежей находится как раз на Ближнем Востоке. 거기에는 왜 그렇게 석유가 많이 Вопрос, 날까요? почему именно там это нефтеносная зона, 사막지대인데 지금 если там сейчас же пустыни там? 에덴이 묻혔기 때문이라고 볼 수 Потому что 있어요. можем сказать, что Эдем был там и оказался под землей. 그래서 그 동물들이 묻혔고 И там оказались и животные там под 큰 землей. 압력에 И 의해서 вот под огромной силой прессом, 동물들의 기름이 вот это органические жиры животных, 안반에 이렇게 고여 они 있는 когда 거예요. находились уже на скалах, вот 우리가 так вот, 그거를 да, 뽑아서 쓰는 거고 и теперь они превратились в это, нефть, и теперь вырабатывается эта нефть, человек использует. 그래서 페르시아만 인근 그 И только на территории Ирана 사막에서 왜 그렇게 пустыне. 많은 석유가 나는가 하는 것들도 우리가 이해할 수가 있어요. столько много нефтеносных залежей, теперь нам все понятно. 그런 걸 떠나서 아까 말씀드린 대로 예수님도 사도 바울도 아담이 실제 인물로 이렇게 얘기를 하고 있다는 Помимо 사실이죠. этого факта, что и Адам, то есть и апостол Павел, Иисус Христос говорили о том, что Адам действительно реально существующее лицо, персонаж. 자, 그런데 Но, 아담의 10대 손 노아 때에 이르면은 но если дойти вот до 10-го потомка Адама Ноя, 온 세상이 죄악으로 가득 차게 весь 되는 мир 거예요. погрузился в грех, 자, да, 이게 был 놀랍습니다. полон греха. Это удивительно. 보세요. Смотрите, 아담이 타락했어요. вот у Адама было падение, 그리고 и 그 후손들은 전부 다 все потомки его 죄의 성을 가지고 태어나요. уже рождаются с этой греховной сущностью. Да? 유전된 겁니다. 유전. Это как по наследству перешло. 그러니까 자연스럽게 Поэтому, само собой, 사람이 늘어나면서 чем больше увеличится население, 죄악도 더욱더 и 늘어나게 되는 поэтому 거예요. увеличивалось и грехопадение, да, грех. 그래서 죄악이 온 И 세상에 весь 가득했다. мир заполнил был этим грехом, 하나님께서 홍수로 и Бог решил этим потопом 세상을 심판하셨습니다. осудить этот мир. 하나님은 죄를 심판하시는 분입니다. Бог это тот, который судит грех. 여러분, 하나님은 빛이시다. Вот мы говорим, Бог есть свет, 하나님은 거룩하시다라는 말이거든요. что это означает, что Бог свят. 그 말은 Это говорит о том, 거룩하지 아니한 것들은 반드시 Всё, 심판하신다는 что 말이에요. не свято будет подвержено суду Божьему. 하나님의 거룩하심에 미치지 못하는 것들은 반드시 심판받도록 되어 Что не 있습니다. достигая святости Божией, непременно будет подвергнуто суду Божьему. 그러니까 10대 아담부터 10대가 흘러가는 동안에 Из 10-го потомка Адама, да, вот идет дальше поколение, 사람들이 из рода в 어떤 род. 사람들이 어떤 모습이냐면 Что из себя представляли люди? 창세기 6장 한번 6 보세요. главу посмотрим. 6장 5절입니다. Бытия, 6 глава, 5 стих, 6-5. «И увидел Господь, что велико развращение человеков на земле, и что все мысли и помышления сердца их были зло во всякое время». 사람의 죄악이 세상에 가득하고 Все человеческое зло, оно населило весь этот мир, 여러 заполонило. 가지 모양으로 나타났다 그 И 말이에요. по-разному это зло стало 그리고 проявляться. 그 마음의 생각과 И помышления 모든 계획이 сердца, 항상 악하다. и зло были во всякое время, было во зло во всякое время. 여러분 아십니까? Знаете ли вы, 성경만 유일하게 что только Библия единственная 사람이 죄인이라고 말합니다. говорит о том, что человек грешник. 성경만 그렇게 Только 말합니다. Библия ведь так говорит. 성경을 제외한 모든 경전, Все вот эти религиозные книги, за исключением Библии, 모든 종교 все религии, 예외 없이 без исключения, 사람이 선하다고 они 말합니다. говорят, что человек благ. 어느 게 맞을까요? Поэтому что же правильно? 사람이 과연 선한 존재냐 그 Действительно, 말이에요. человек представляет из себя доброе существо. 아담 이래로 인간은 선하지 않아요. После Адама человек не может быть добрым уже.
благим. 그냥 Просто 조금만 생각해봐도 금방 알아요. чуть-чуть, если подумать, уже сразу понятно. 겉으로 보면은요 Внешне, да, 괜찮아 보여요. кажется нормальным человеком, 근데 내 속을 более-менее. 들여다 Но 보면은요 когда вовнутрь заглянешь человека, 내 속에서 얼마나 많은 악한 생각들이 오르락내리락 하는데요. даже к себе загляну, там столько много всяких нечестивых мыслей, злых, да, они просто туда-сюда там передвигаются, 보세요. эти мысли. 여기 노아 때는요 Вот смотрите, во времена Ноя, 아담을 창조한 이래 1656년이 после сотворения 지났어요. Адама прошло 1650 лет, да, до Ноя. 그때가 되니까 세상에 И когда 죄가 가득했다 А 그랬잖아요. наступило это время, грех заполонил, развращение человека было по 그래서 всей 하나님이 земле. 홍수로 심판을 하셨다는 기록이 있어요. И написано о том, как Бог осудил этот мир 근데 с 전 потопом. 세계적으로 홍수의 흔적들이 И 많아요. во всем мире мы можем найти следы этого потопа, наводнения. 이것도 역사적 사실을 기록하고 있는 Это 겁니다. значит, это исторические факты были записаны в Библии, что связано с потопом. 그러면은 Тогда 그때부터 지금까지 시간이 얼마나 흘렀겠어요? сколько времени прошло с того времени до сегодняшнего дня? 대략 한 4,500년 정도 흘렀어요, Примерно 사실은. можем сказать фактически 4,500 лет. 자, Так. 1,600년 동안의 죄가 그냥 세상에 Если грех 가득했는데 заполонил за 1600 лет, 4,500년쯤 아, 지났으니까 이 세상 тем 어떻겠어요? более прошло 4,500 лет. Что стало с этим миром, представьте? 죄가 가득하겠죠. 더 Конечно, 가득하겠죠. еще больше стало греха в этом мире. 근데 Но 그래도 아직은 조금 살만하지요. все равно, тем не 세상에. менее, в этом мире еще можно жить, да? Жить 그것도 можно. 하나님 은혜 때문이에요. Почему? Благодаря Божьей 자, благодати. 보세요. 하나님이 Вот смотрите, Бог, 허락하신 세 가지가 있는데 Он допускает три вещи. 자, 국가를 허락하셨어요. Он 국가. Он допустил государства в этом мире, да, страны. 그다음에 가정을 허락하셨어요. Затем семьи допустил. 그다음에 교회를 허락하셨어요. Затем церкви. 이게 왜 이걸 А? 허락하셨을까? Почему Бог все это допускает в этом мире? Для чего? 악을 통제하기 Для 위한 того, 거예요. чтобы контролировать зло. 악이 국가나 Вот здесь взять государство, 가정이나 семьи. 교회가 Если 없으면은요. бы не было и церкви, если бы их не было, 이 세상의 악은 тогда 통제할 수가 없어요. невозможно было бы, да, контролировать зло этого мира. 교회를 제외하고 За исключением церкви, 국가의 질서라든가 법이 да, 있고요. если взять государство, там есть порядок, 사람 있는 законы. 곳에는 어디서나 가정의 질서가 있고 법이 있고요. Где бы ни жили люди, есть законы своей семьи. Там, 법이 하는 일이 да. 뭡니까? А что делает закон вообще? 원인을 해결하지는 못하지만은 Конечно, она не может решить первопричину этих 밖으로 законов, 드러나는 현상적인 но всякие 범죄들을 통제하는 역할을 하는 거예요. явления, которые происходят наружу, да, хотя бы может регулировать, контролировать. 왜 이런 것들을 하나님이 허용하시느냐? И вот почему это все Бог допускает? 인간의 죄인됨, 인간의 악함을 아시기 때문에 그런 Потому 것들을 что 허락하신 거예요. Бог допускает, потому что знает, насколько человек грешный. 만약에 국가를 없애버리고 А если бы он бы уничтожил все государства бы, 가정도 да, 치워버리면 어떻게 되겠어요? отменил бы все семьи, что было бы? 사람들은 죄악된 본성을 따라서 살아버려요. Люди стали бы жить, да, по вот этой греховной натуре своей, так? 뭐 11년 동안 학교 다닐 일 뭐 있어요? Зачем 11 лет учиться в школе? 손에다 칼 하나 들면 Да, 되죠. 칼. взять нож какой-нибудь в 옆구리에 руки, 칼 대고 돈 да, 내 해가지고 и там 하면 되잖아요. пригрозить кому-то, давай деньги и все. 힘센 사람이 잘 사는 세상이 То 되겠죠. есть сильные люди бы процветали бы в этом мире. 죄가 가득한 세상이 돼버립니다, 여러분. Действительно, грех бы заполонил бы весь 그래서 этот мир. 국가라든가 가정이라든가 교회를 주신 것도 하나님의 은혜라는 걸 알고 Поэтому 우리가 Божья 살아야 되는 благодать, 거예요. что Бог допустил эти государства, 죄를 통제하기 위한 최소한의 수단입니다, 그게. семьи, там, церкви, хотя бы минимум контролировать грех, 자, 그래서 по минимуму. 노아 때에 Итак, во время Ноя 대홍수로 노아 8식구를 제외하고 다 был 죽었는데 великий потоп, все погибли, кроме семьи Ноя. 하나님이 노아가 실존 인물이라고 말합니다, И 여러분. Бог говорит о Ное, что он был реально существующим лицом. 에스겔 성경 14장 Иезекииль, 14절. 14 глава, 14 стих. Иезекииль 14, 14. 에스겔 성경 14장 14절. 14 стих читаем. «И если бы нашлись в ней сии три мужа, Ной, Даниил и Иов, то они праведности своей спасли бы только свои души, говорит Господь Бог».
이스라엘이 하나님께 불순종했어요. Израиль проявил непослушание пред 하나님이 Богом, 그들을 심판을 и 했는데 Бог осудил их. 각 사람이 자기 의로 자기 생명만 얻는 거예요. Но каждый по своей правде, да, он только свою жизнь получает. 자, 노아가 있을지라도, То есть даже если бы были бы Ной, 다니엘이 있을지라도, Даниил был бы, 욥이 있을지라도, и Иов был бы. 다니엘도 실존 인물이고 욥도 실존 А 인물이에요. мы знаем, что Даниил и Иов, они точно жили на этой земле. 노아도 실존 인물이었던 Значит, и 거예요. Ной был реально 그 사람들이 существующим. 있을지라도 너희들이 Да. 자기 Даже 의로 если бы 생명을 얻는다는 거죠. Даже нашлись бы эти три мужа, но вы со своей праведностью бы только сохранили, спасли бы свою жизнь. 마태복음 24장에 От Матфея 24 главе. 예수님께서 Господь Иисус 세상의 마지막 때가 어떠할 것이라고 자세히 얘기를 подробно 해주시는데 говорит, что будет с этим миром последние времена. 그때는 노아의 때와 같을 것이다. И он сравнивает это со временем Ноя. 노아의 그 홍수 사건이 어떤 신화가 아니었던 거예요. Это говорит о том, что не был просто каким-то мифом, да, это событие, описанное в Библии. 실제 이 с 땅에 Ноем. 있었던 사건이라고 예수님은 Иисус 얘기합니다. даже говорит о том, что это на самом деле было это событие на этой 마태복음 земле. 24장 Матфея 24 глава. 37절부터 39절입니다. С 37 по 39. 24 глава, с 37 по 39 стихи. Читаем. «Но как было во дни Ноя, так будет и пришествие Сына Человеческого. Ибо как во дни перед потопом ели, пили, женились и выходили замуж до того дня, как вошел Ной в ковчег, и не думали, пока не пришел потоп и не истребил всех, так будет и пришествие Сына Человеческого». 성경에는 예수 그리스도의 재림이 예언돼 В 있습니다. Библии есть пророчество о втором пришествии Иисуса. 근데 예수님이 재림하실 때 심판을 위해서 오시는데 И когда Иисус придет, Он придет уже для суда. 노아 때의 심판과 비슷할 것이다 그 말이 Но- 시대적으로. И как по времени Он сравнивает это будет с судом во времена Ноя. 홍수가 나기 직전에 Как в дни перед потопом. 노아가 방주에 들어가던 날까지 И до дня, когда Ной вошел в ковчег, 사람들은 무엇에 관심이 то 있었어요? люди чем интересовались и 먹고 жили? 마시고 시집가고 Они заботились 장가가고. только о том, чтобы поесть, попить, жениться, выходить замуж. 이건 아무런 죄가 아니에요. Конечно, в этом нет никакого греха. 먹고 마시고 Да. 시집가고 ели, 장가가고 당연한 Да? 일이에요. Женились, выходили замуж, это естественно для 그런데 человека. 왜 이렇게 기록했을까요? Почему же так написано? 여기서 빠진 게 있죠. 빠진 Значит, 거. что-то упущено тут. 하나님은 Да. 없어요. Бога-то нет здесь. 하나님 없이 Без Бога 인간들이 먹고 마시고 люди 시집가고 ели, пили, 장가가고 женились, выходили 철저하게 замуж. 인간 중심의 삶을 살아가고 То 있는 есть четко 거예요. жили так, что в центре был только человек. 더 나은 문명을 이 땅에 이룩할 수 있는 것처럼 То есть как будто могут они достичь лучшей цивилизации на этой земле. 지금도 사람들이 그런 Да 생각하거든요. люди же сегодня так рассуждают и живут. AI로 말미암아서 И благодаря искусственному 이제 интеллекту, 세계는 새로운 문명 да, новый, 속에 들어갈 겁니다. скорее всего, этот мир войдет в новую 그것이 цивилизацию. 아주 좋은 세상이 될지 Мы не знаем, это будет действительно хороший 혹은 мир, 어떤 세상이 될지 우리가 짐작조차 하기 어려운데 либо какой мир, нам сложно даже представить. Даже. 여전히 사람들은 하나님이 없는 세상을 꿈꾸고 있는 거예요. Если также люди мечтают о мире без Бога. 이거를 어떻게 표현했냐면 И как это здесь выражено? 먹고 마시고 Ели, 시집가고 пили, 장가가고 женились и выходили 하나님이 замуж. 없는 세상의 모습인 거예요. То 이게. есть это облик мира без Бога. 그런데 홍수가 나가지고 저희를 다 멸할 때까지도 깨닫지 못했다. Но даже до того, как уже Бог истребил, до этого момента они не могли понять. 노아가 방주만 지었던 것이 아니거든요. А мы же знаем, что Ной не только строил ковчег, 노아가 의를 전파했다 그랬어. он 의를 проповедовал 전파했다. правду, написано. 그러니까 최소한 Поэтому минимум 100년 정도는 의를 복음 в 전했다고 течение 볼 수 100 있어요. лет можем сказать, что он проповедовал правду. Вот чем занимался. 그러니까 еще. 방주 지으면서 틈틈이 계속 사람들에게 그래서 하나님이 스트로야 세상 심판한다고 계속 얘기했던 거예요. Этот ковчег, как было время, он без конца говорил о том, что будет суд Божий. 내가 지은 이 방주 안으로 들어오라고 Он 초대했겠죠. приглашал, войдите в этот ковчег, который я строю сейчас. 근데 아무도 들어오지 Но 않았던 никто 거예요. не вошел туда. 그들이 구원받을 수 있었는데 살아날 수 있었는데 Они могли бы получить спасение, выжить. 그들은 Но они 하나님 말씀 노아를 통해서 하신 하나님의 말씀을
생각지도 않았고 Они даже не задумывались о словах Ноя, словах Божьих через уста Ноя. 하나님 없는 세상을 만들어가고 있었단 Они 말이에요. создавали мир без Бога. 이게 먹고 마시고 시집 Вот что 가고 장가 означает- 가고의 의미거든요. Означает, ели, пили, женились, выходили замуж. 우리 시대도 사람들이 Поэтому и в наше время люди 하나님 신경 쓰지도 않아요. даже не заботятся о 이제는 뭐 Боге. AI가 하나님 자리에 Да. 앉겠죠 뭐. Искусственный интеллект уже занимает место Божие. 그리고 먹고 마시고 시집 가고 장가 Да. 가고 하겠지요. И, конечно, будете есть, пить, жениться и выходить замуж. 다를 게 하나도 없어요. Абсолютно нет никакой разницы, что в то время было. 사도 베드로는 Апостол Петр 이 노아의 홍수 얘기를 직접 합니다. непосредственно говорит о потопе Ноя. 베드로후서 3장 6절. 2 Петра, 3 глава, 6 стих. 2 Петра, 3 глава, 6 стих. Страница 179. 3장 6절. 6 стих читаем. Потому тогдашний мир погиб, быв потоплен водою. 자, 여기 그때 세상은 지금 노아 Тогдашний 때를 얘기하는 мир, 거예요. это время Ноя, 물의 넘침으로 멸망했다. погиб, был потоплен водою. 이건 우리에게 큰 교훈이 되는 거예요. Сколько огромный урок мы должны извлечь 자, 이건 отсюда. 지나간 일이에요. Да, это прошло уже 자, тогда. 7절이요. А теперь 7 стих. А в нынешние небеса и земля, содержимые тем же словом, сберегаются огню на день суда и погибели нечестивых человека. 불심판이 기다리고 То 있습니다. есть ожидай теперь суд огнем. 이제는 동일한 말씀으로 불사르기 위해서 이 세상을 Тем 간수했다는 же 거죠. словом Бог сберегает этот мир для суда Бога. 경건치 아니한 사람들의 심판과 멸망의 날이 곧 다가온다는 거예요. Вот-вот придет тот день для погибели нечестивых человека. 자, 경건치 아니한 사람이 누구죠? А кто такие нечестивые люди? 인생에서 하나님을 제외시킨 사람들, Это те, которые исключают Бога в своей жизни. 하나님 없는 인생을 사는 사람들입니다. Живут в мире без Бога. 거듭나지 아니한 사람, Нерожденные свыше, 영생 얻지 못한 не 사람들, имеющие жизни 이 вечной. 사람들은 심판과 Да. 멸망의 날이 기다리고 있다는 거예요. То есть они ожидают вот это дня суда огнем. 그래서 이거를 погибели. 주의 날이라고 얘기를 И 합니다. написано, что это и будет день Господний. День Господень. 10절에 보면은 В 10 стихе. 주의 날이 도적같이 올 것이다. Придет же день Господень, как тать 그러면 ночью. 하늘도 И 없어지고 тогда и небеса придут, 체질이 뜨거운 불에 풀어지고, и стихии же, разгоревшись, 여기 разрушатся. 체질이 엘레멘트 원소입니다. Здесь под 원소. стихии имеется в виду элементы. 하늘과 땅을 구성하고 있는 엘리멘트들이 다 불에 타서 없어져 버리는 Все 거. элементы, из которых состоят небеса и земля, они все исчезнут, когда разгорятся, разрушатся 자, 여기 они. 뜨거운 불에 풀어진다 그랬는데, Написано, разгоревшись, разрушатся. 여러분 원자 폭탄 Вы знаете, взрыв атомной бомбы. 어떻게 그것이 폭발하는 줄 Вы 아세요? знаете, да, вот механизм этого взрыва, 원자 속에 что в этом в атоме 중성자, есть нейтроны, 전자, электроны, 양성자 이런 거 들어 있는데 позитроны там. 일정한 힘에 И 의해서 вот 붙들려 благодаря, 있어. 힘에 они 의해서. пока что еще держатся благодаря какой-то силе. 근데 그 힘을 Да. 딱 Но 끊어버리면 как только эта сила прерывается, 불입니다. 불. происходит огонь, сгорает огонь. Да? 원자 폭탄이 그런 원리예요. Разгорается вот по такому принципу 그러니까 이 срабатывает 세상도 атомная 이 бомба. 세상도 И этот мир, 여러 가지 원소들로 이루어져 있어요. он состоит же из разных атомов, то есть элементов. 그런데 Но. 그런 것들이 다 뜨거운 불에 Но 풀어지고 вот они все разгорятся в этой да? разрушатся 이 когда-то. 세상에 심판이 И 임합니다. будет суд на этой 그러니까 земле. 너희가 어떠한 사람이 되어야 마땅하겠느냐? Поэтому какими же людьми мы должны стать? 베드로는요 소망 가운데 이 말을 하고 Вот 있습니다. Петр, да, все равно в надежде говорит эти слова. 12절에 В 보면은 12 стихе. 하나님의 날이 임하기를 바라보고 간절히 사모한다 그랬죠? Ожидающим и желающим пришествия Дня Божия написано. 왜? 그 날이 어떤 날이에요? Это что за день тот, 하늘이 불에 타서 в 풀어지고 котором воспламененные небеса 사람의 разрушатся, 체질, 사람의 원소가 Да. 다 불에 타서 и разгоревшиеся 녹아진다는 거예요. стихии, вот эти элементы все 근데 растают. 바울은 Но 아주 Павел- 희망적인 얘기하고 Но 있잖아요. Петр тут говорит очень обнадеживающие слова. 우리는 그의 약속대로 의에 거하는 바 Впрочем, мы, по
по обетованию Его ожидаем нового 새 неба 하늘과 새 땅을 и новой 바라보도다. земли, на которых обитает правда, 거듭났기 때문에 поскольку родились свыше, 영생을 얻었기 때문에 поскольку обрели жизнь 그에게 вечную. 영생을 누릴 새 하늘과 새 땅을 하나님이 허락하시는 И 거거든요. Бог допускает этим людям новое небо и новую землю, в которой будем наслаждаться этой жизнью вечной. 자, 이와 같은 일들이 실제로 노아 때 있었고 Вот подобное было реально во времена Ноя. 뭐잖아 이런 일이 있을 И в 것이다. недалеком будущем это будет. 자, 근데 이제 노아의 홍수가 성경에서는 실제라고 얘기를 하고 있고 Когда Библия говорит о том, что Ной потоп действительно имел место, 무엇보다도 и более всего 방주가 아라랏산에 머물렀다고 8장 창세기 написано 8장에 기록이 되어 в 있어요. 8 главе 아라랏산. Бытия, что приземлился ковчег на Араратских горах. 자, 아라랏산 어디에가 있어요? Где находятся Араратские горы? 아르메니아. Армения. 지금은 Сейчас, 터키에 правда, принадлежат 속합니다. Турции. 그 국경지대에 있는데 터키가 На 관할하고 있어요. границе с Турцией. 자, 근데 아르메니아 사람들 자랑이 뭐예요? А чем обычно хвалятся армяне? 아르메니아 사람 자랑이 뭐예요? Он обычно ничем хвалится, как только заговоришь там о Библии. 아라랏산이에요. Что у 아라랏산. нас Арарат там есть. 그들은 노아의 홍수 사건을요. Вот это событие, да, связано с Ноем потопом, 실제 이 땅에서 있었던 걸로 100% они 믿습니다. на 100% верят, что действительно он был, этот потоп на этой земле. 이건 단순하게 성경 기록이 Да. 아닌 거예요. Но 사실을 поэтому это 기록하고 не 있는 просто 거예요. написано в Библии, это написан исторический факт. 그래서 здесь. 아르메니아 관광 이렇게 관광 이 사진들 이렇게 보면은요 Посмотришь на вот эти туристические фотографии туристов, да, Армении. 빠지지 않는 게 Обязательно там есть 멀리 снимок. 아라랏산을 배경으로 찍은 Вот этот 사진이에요. Араратский гор, да, издали они фотографируют прямо. Как. 그리고 그 아라랏산에서 И на этой Араратских горах 방주의 흔적이 발견된 обнаружились следы. 여러 증언이 Вот как раз 있습니다. столько свидетельств о том, что действительно там приземлился этот ковчег Ноев. 그래서 옷으로 덮음 같이 땅을 바다로 덮었다고 성경은 이렇게 И 얘기합니다. Библия говорит, что земля была покрыта как одежда. Давайте найдем. 시편 104편, 104-й псалом. 103편이겠죠. Или 103, сейчас найдем. 예, 시편 6절, 7절쯤 되겠는데요. 땅을 옷으로 덮은 104편이에요? 103일 거예요, 거기는. Ага. 103편 6절, 7절. Вот 103-й псалом, 6-7 стихи. 103-й. Нашли? 읽어봅시다. Давайте читать. «Бездною, как одеянием, покрыл ты ее, на горах стоят воды, от прещения твоего бегут они, от гласа грома твоего быстро уходят». 자, 옷으로 덮은 같이 땅을 바다로 다 덮었다 그 То есть, 말이에요. как одеянием, говорит, все было покрыто водой. 그래서 크고 작은 산들이 다 И 덮였는데 горы, большие, низкие, высокие, все были под водой. 물이 이제 빠져가는 А 거예요. потом вода стала отходить. 그러자 오늘날 우리가 사는 지형이 나타난 겁니다. И теперь уже рельеф такой, как мы видим сегодня. 8절에 Рельеф 보면은 земли. В 8절에 8 стихе. «Восходят на горы, не сходят долины, на место, которое ты назначил для них». 이때 산은 오르고 골짜기는 내려가는 이런 일이 벌어진 겁니다. действительно. 오늘날 우리가 사는 지형이 형성된 거죠. Восходили горы наверх, да, а долины не сходили. Да, это такой же рельеф, как сегодня мы это все видим. 그리고 물이 다시 돌아와 가지고 땅을 덮지 못하도록 하나님이 경계를 정해 А потом 두셨다 Бог 이렇게 돼 положил 있어요. предел, который не перейдут, чтобы вода уже не выходила из моря. 가장 높은 산이 어디죠? Самая 에베레스트 высокая гора, 산인가요? говорят, что это Эверест, да? 에베레스트 산 정상에서 И на самой вершине гор этого 조개 Эвереста 조개 화석이 발견이 돼요. нашли вот эти вот окаменелости в виде ракушек-то. 아니 조개 화석이 발견된다는 게 무슨 얘기예요? А что, о чем говорит, что нашли окаменелости в виде ракушек? 한때는 Что одно время там 물 아래 была 있었다 вода, 바다였다 그 말이에요. самая вершина 근데 этой горы находилась под 땅은 водой. 오르고 골짜기는 내려갔다. 지각 변동에 의해서 그런 것들이 형성된 거예요. 높은 산들이. И потом уже из-за вот этих вот каких-то катаклизмов там земных вот этих уже горы появились. 저는 상식적으로 Но я, например, как представляю, 한국에서 살았기 때문에 поскольку жил в Корее, как 소금은 바닷가에서만 나는 걸로 생각을 я 해요. же думал, что соль только вырабатывается на море, да? Морская соль. 여러분은 어떻게 А 생각하세요? вы как считали? 소금 어디서 나요? Так соль где добывается? 바다에서 나는 것도 있고 Есть морская соль, 혹은 а есть еще
каменная 예, 바위에서 나는 соль. 것도 있고. Каменная соль. Мы обычно привыкли к каменной соли 그죠? пользоваться. Так ведь? Всю жизнь. 근데 한국에는요, А вот в Корее 바다에 там пользуются... 바위에서 나는 소금 같은 건 없어요. Нет такой каменной соли. 전부 다 В 바다에서 основном 나요. морской солью 그러니까 пользуются. 당연히 바다에서만 난다고 И 생각을 한 поэтому, 거죠. естественно, считал, только морская соль существует. 여기 오니까는 А 그렇지 приехав сюда, 않더라고요. я понял, о, разные соли есть. 근데 왜 바위에 그렇게 아, почему? 소금이 있는 Ка- 거예요? Там каменная соль, как они добывали? Как это, на камне, чтобы была соль, что ли? 지구가 물로 덮이지 않았다면 그건 Да. 불가능해요. Если это невозможно было объяснить, если бы не знали, что земля была покрыта когда-то водой. 볼리비아에 우유니아 사막이 있거든요. Вот если пустыня Уюн Боливии, 우유니 사막인데 а там пустыня. 그 Это 가운데 Уюн. 소금 호수가 И 있어요. в середине есть соляное озеро там, 이거는 пустыня. 물이 덮이지 않았다면 Да. 불가능해요. Опять невозможно объяснить, если бы не была земля покрыта водой когда-то. 몽골만 가도요. В Монголии только здесь 소금 호수들이 굉장히 очень 많아요. много там соляных озер. 사막인데 Вот пустыни тоже там, 소금 да, 덩어리들이 гоби. 막 있는 А 거예요. прямо куски соли там находят. 옷으로 덮음 같이 Бездной, как одеянием, покрыл ты 하나님이 ее. 땅을 바다로 덮었던 적이 있기 때문에 그런 Значит, 흔적들이 было, 발견이 되는 когда-то 겁니다. Бог покрыл землю этой водою. 그리고 이 아담의 세 아들 셈, 함, 야벳을 통해서 인류가 이제 퍼져 나가기 И потом 시작했어요. от сына вот Адама, Сифа уже пошли, это три вот эти вот, Сим, Хам и Яфет, три сына. От них пошло уже распространяться население земного шара. 셈, 함, 야벳은요, 여러분들 역사 교과서에도 В 나옵니다. исторических книгах, учебниках также есть. В учебниках истории упоминается Сим, Хам и Яфет. 학교 다닐 때 혹시 Может 들어보셨어요? быть, вы помните, в школе проходили? 여러분들은 누구의 후손입니까? Вы потомки кого? 보통 야벳 후손이라고 Обычно 보통 그럴 Иафет 거예요. говорят, да? вот 저는 европейцы, славяне, а 저 같은 я, 동양인은 셈의 후손. азиаты, потомки Сима. 보통 그렇게 Обычно так, 알려져 있습니다. ну как так, известно. 근데요, 여러분 셈, 함, 야벳 이거요 피부색하고 아무 상관 А вы 없습니다. знаете ли вы, что вот Сим, Хам и Яфет не имеют никакого отношения к расе, ну, какой кожи покров? 야벳 후손인데 Вот потомок Иафета, 검은 피부도 있고 а вот среди них есть и чернокожие, 다양한 то 피부색이 есть 있는 거예요. темнокожие, разного цвета кожи. 자, 어찌됐든 아담의 세 아들을 통해서 현재 인류가 쭉 퍼져 나간 거예요. Итак, население нынешнее, да, оно пошло начало от этих Адама, Сифа, Хама и Иафета. 사람들이 흩어지면서 И люди, рассеиваясь, 하나님에 대한 공통의 기억을 가지고 они 흩어졌는데 рассеялись с общей памятью о Боге, так? 점점 하나님을 잃어버린 Но 거고 постепенно стали забывать о Боге. 하나님을 다른 것으로 Да. 대체하기 시작하는 Вместо 거죠. Бога стали заменять другим чем-то. 원래 종교는 Вообще, изначальная религия 우리가 학교에서 배운 것과 반대예요. вообще отличается от того, чему нас учили в школе. 학교 원시 종교들이 А 있었다가 вот было первоначально, первобытные какие-то 뭐 религии, 해를 섬기고 когда 달을 поклонялись 섬기고 солнцу, 나무를 луне, 섬기고 деревьям. 이런 것에서 Потом 문명이 уже 발전해 가면서 뭐 По мере 이제 развития цивилизации 뭐 불교, появились буддизм, 힌두교, там, 기독교, 뭐 индуизм, 이슬람 이렇게 발전해 갔다 христианство, 그래요. мусульманство. Говорят, вот так пошло развитие религии. 진화 얘기 한 마디도 안 했는데요. Вроде ни одного слова о эволюции не упоминается, 그렇게 기록한 이유는 но почему же так они записывали? 진화론을 근거로 그렇게 말을 Потому 하는 что все 거예요. равно держали в голове вот эту теорию эволюции, на 근데 основе 이거 эволюции. 진짜 간단한 문제예요. Но это очень простой вопрос, на самом деле. 정말 그랬을까요? Действительно ли так было? 아니요. Нет. 아담이 무슨 원시인인 줄로 생각합니다. Почему-то люди думают, что Адам был первобытным человеком. 여러분, 아들 이름 짓는 거 쉬워요, 어려워요? Вообще легко вот назвать имя сыну вашему, допустим. Легко было кому-то назвать сына каким-то 어려워요. именем. Сложно это. 아들 이름 하나 짓는 것도 Да. 얼마나 어려운데. Вот, очень сложно дать имя вот, новорожденному сыну. 아담은요. А Адам имел, 하나님이 동물들 앞에다가 데려다 놓으니까 아담이 이름 다 когда 지었거든요. Бог привел всех животных перед ним, он же дал всем имена, названия. 그러니까 보통으로 뛰어난 머리가 아니에요, Значит, 사실은. непростая голова была у этого Адама. 굉장히 지혜로운 Он 사람이었을 очень был таким, 거예요. очень мудрым. 자, 그래서 아담과 하와가 И когда Адам и Ева, 무언가를 믿었다면, 누군가를 если 믿었다면, во что-то или кого-то верили, 자, 같은 신을 как 믿었을까요? вы 다른 думаете, они 신을 в одного 믿었을까요? Бога верили или каждый в своего Бога верил? 어떻게 생각하세요?
Думали ли когда-нибудь об этом? 같은 신이지요. одного 쉽게 Бога. 얘기하면은 Если по-простому рассуждать, 아담과 하와가 Адам и Ева, 교회를 다니는데 представим, что ходили в церковь. 어느 교회 갔을까요? В какую церковь они бы 똑같은 пошли? 교회 В 갔겠죠. одну и ту же, конечно. 있었다면. Если бы тогда были церкви, 그러니까 конечно. 종교는 원래요. Поэтому любая религия 여호와 신앙 изначально, 하나밖에 없어요. 원래가. она берет истоки от веры в единого Бога, Господа Иеговы. 이것이 사람들이 흩어지면서 전 세계로 뿔뿔이 흩어지면서 Потом уже рассеялись по всему миру люди, 하나님에 대한 기억을 가지고 흩어졌는데 когда-то рассеялись с общей памятью о Боге, 다른 모습으로 전부 다 변화되기 а 시작한 потом 거예요. пошли видоизменения, уже Бога 그래서 заменили чем-то другим. 참된 신은 딱 하나뿐입니다. А 여호와. вот истинный Бог, один Бог, Господь наш. 근데 사람들이 다 Да? 잊어버린 А 거예요. люди все забыли уже. 그래서 하나님께서 한 사람을 И Бог 선택하시고 поэтому избрал одного человека, 샘플 민족으로서 и как вот в 한 виде 민족을 примера, 이루셨는데 да, 이스라엘입니다. значит, образовал один народ 그래서 израильский. 우리 오후에는 И после обеда 이스라엘의 역사를 조금 Давайте 살펴보죠. затронем вопрос истории Израиля. 자, 마지막에 В заключении 성경에 Библии 너희는 여호와의 말씀을 자세히 읽어보라 그랬어요. 자세히 읽어보라. внимательно читайте слова Господа нашего. 대충 읽으면은요. Если небрежно читать, 이게 невнимательно, 무슨 신화처럼 들릴지 몰라요. может быть, это будет звучать как какой-то миф. 근데 생각하고 Но 읽어보면은요. когда, думая, будем читать, 이건 역사라는 것을 알게 될 мы 겁니다. знаем, что это действительно имело место в истории. 그래서 주의 깊게 함께 읽어보고 이제 오후에도 한번 생각해 보자는 Поэтому 얘기입니다. после обеда призываю, на месте будем внимательно читать и размышлять. 예, Давайте 기도하겠습니다. помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя. 오후에도 Благослови после обеденное время. 계속해서 말씀을 듣도록 저희의 마음을 붙잡아 주시옵고 Храни наши сердца, поддержи, чтобы мы остались и до конца прослушали Слово после обеда. 마침내 주님의 말씀으로 영생 얻도록 은혜 베풀어 И дай Тебе 주시옵소서. благодать, чтобы в конце концов через Слово Божие все обрели жизнь вечную. 주 예수 Во 그리스도의 имя 이름으로 Господа Иисуса 기도드립니다. Христа молились. 아멘. Аминь. 예, 고생하셨습니다.